Раз, два, три, четыре, пять. Уважаемые коллеги, вы пытаетесь подключиться, вы включите микрофон. Мы хотим послушать что-нибудь, убедиться, что вас тоже будет слышно. Пока мы вас не слышим. А веб-камеру можете включить?
Сейчас подожду еще минутку. Раз, два, три, четыре, пять. Вы меня с компьютера слышите, нет? Уважаемые коллеги, доброе утро. Извините за задержку, у нас небольшие технические проблемы. Ну, это жизнь, так бывает. Очень рада вас видеть на втором дне работы Российской национальной библиотеки в Сыктывкаре. Доброе утро. В связи с тем, что у нас небольшие технические нарушения, мы перенесем нашу онлайн-встречу с коллегами на более позднее время. А сейчас мы начнем семинар «Информационная библиографическая деятельность в эпоху цифровых технологий».
И заслушаем первое выступление заведующей отделом библиографии и краеведения Российской национальной библиотеки Леликовой Натальи Константиновны «Библиографическая деятельность Российской национальной библиотеки». Раз, два, три. Слышно меня, да? Добрый день, уважаемые коллеги. Так, презентацию можно загрузить? Библиографическая деятельность. Так, мы решили представить вам такой доклад «Библиографическая деятельность Российской национальной библиотеки» не потому, что это история нашей библиотеки, а то, как складывалась библиографическая деятельность императорской публичной библиотеки, российской публичной, государственной публичной библиотеки Салтыкова-Щедрина. Хорошо. Вот. Это, по сути, этапы отечественной культуры, библиографической культуры, через которые проходила наша библиотека. И библиографическая деятельность нашей библиотеки влияла на развитие всей библиографической деятельности в стране и, соответственно, на формирование библиографической культуры. В начале XIX века, когда в Западной Европе говорили, уже библиография была достаточно развитой отраслью знания, в России говорили о том, что эта наука совершенно новая для России. Однако именно в Императорской публичной библиотеке вскоре после ее появления появились первые очень серьезные библиографические труды, которые мы называем сейчас классикой отечественной библиографии. Датой основания Императорской публичной библиотеки, как вы знаете, считается 1795 год, когда императрицей Екатериной II был высочайше одобрен план строительства библиотеки, разработанный архитектором Егором Тимофеевичем Соколовым. И когда говорят о библиографии в Императорской публичной библиотеке, то в первую очередь вспоминают пятитомный классический библиографический труд «Опыт российской библиографии» Василия Степановича Сопикова. Мы поговорим об этом труде. Но и до этого в Императорской публичной библиотеке был создан библиографический труд, представляющий немалый интерес для развития и библиографии, и каталогизации в нашей стране. Это опыт нового библиографического порядка для Санкт-Петербургской императорской библиотеки, созданный в 1809 году помощником директора библиотеки Алексеем Николаевичем Олениным, который вскоре стал директором нашей библиотеки. Ну, вчера Станислав Брониславович Голубцов в своем выступлении показывал вам этот труд и говорил о том, как сейчас, в наши дни, он представлен в наших каталогах, как представлены образцы библиографической записи, которые предлагает Оленин. Но мы с вами давайте поговорим о том, что же предлагал Алексей Николаевич. Чем интересен этот опыт для нас сейчас? Ну, во-первых, в нем подробно говорится о том, как создавалась Санкт-Петербургская императорская библиотека и о том, как формировался ее первоначальный фонд. Ко времени написания опыта Олениным фонд библиотеки составлял более 250 тысяч книг и рукописей. А конкретно автор называет цифру 262 240 книг. Соответственно, все эти книги нуждались в разборе, в том числе выявлении дублетов, описании и систематизации. Поэтому второй раздел книги посвящен библиографической системе, то есть выработке той системы, по которой книги должны быть представлены в каталогах и на полках. Надо сказать, что до этого в разных библиографических трудах, которых в России XIX века было очень немного, библиографические системы использовались, но, как правило, они не объяснялись. Это были готовые схемы классификации. Алексей Николаевич подошел к этой проблеме очень серьезно. Он изучил системы классификации, существовавшие к его времени в западноевропейских библиотеках. В книге они описаны. И в результате он разработал свою систему, состоящую из 3 разделов – науки, искусство, филология или словесность, и привел подробную схему классификации по каждому разделу и подразделу. Предполагалось, что это систематическая картина нового библиографического порядка,
которая в свое время была утверждена графом Александром Сергеевичем Строгановым, директором императорских библиотек, который в то время возглавлял нашу библиотеку, будет использоваться и для разбора книг, и для составления каталогов, которых должно было быть 3. Каталог по азбучному порядку содержания книг, каталог по азбучному порядку имен разных сочинителей и каталог по новому СИМу библиографическому порядку с примечаниями о редких изданиях и сочинениях. Раздел 3, пожалуй, наиболее интересный для нас – о составлении книжных росписей или каталогов. Здесь, собственно говоря, Оленин пишет о принципах составления каталогов и проблемах библиографического описания в начале XIX века. В то время карточных каталогов не было. Они составлялись в рукописном виде в отдельных тетрадях. Однако на начальном предварительном этапе Оленин предлагает описывать каждое издание на карточках или отдельных листах бумаги, рассортировать их в соответствии с тем порядком, который принят для каждого из каталогов, а уже затем писцы могут их вписать в чистые каталоги. Излишне говорить о том, что подобное нововведение было революционным для своего времени, и в дальнейшем им воспользовались следующее поколение каталогизаторов и библиографов, которые в течение многих лет и даже веков использовали карточные каталоги и, соответственно, библиографические картотеки. 3 раздел опыта. В отсутствии инструкции Оленина она устанавливала порядок описания книг, состав и порядок приведения элементов в библиографической записи. И в ней воспроизведен образец каталожной карточки. Ну, это вот тот же образец каталожной карточки, который вам показывали вчера. Значит, что автор предлагает, что предлагает Оленин здесь делать? То есть необходимо приводить полное название каждого сочинения, выписывая подробно весь заглавный лист, имя и прозвание сочинителя, издателя или типографщика, место, где книга напечатана, и год издания, притом число томов и формат. Значит, ну вот смотрите, значит, что мы здесь видим? Даникорум монументурум – это датские памятники, либришекс в 6 книгах, найденные в кромешной тьме веков среди руин, сохранившихся в Дании и Норвегии, эрути аб, найденные, а скорее раскопанные Олеусом Вормиусом, доктором медицины Академии наук в Копенгагене, изданы. Дальше место издания – Хафне, Копенгаген. И напечатано Иоахимом Мальткениум, год 1643. В графе с левой стороны поставлена буква, по которой описание этого издания должно было располагаться в каталоге по азбучному порядку содержания. В данном случае это первое слово заглавия – Даникорум, Д буква. Но это могло быть и значимое слово заглавие. Такая система расположения тогда была очень распространена. Дальше, с этой же стороны, указана система, раздел библиографической системы Оленина, к которому относится книга. История, вспомогательные исторические дисциплины, археология. С левой стороны у нас приведено имя автора для расстановки в каталоге – О. Ворм. И можно предположить, что, видимо, все-таки предполагалось, что карточка встанет на букву О, а не на W, как сделали бы мы с вами. Затем римскими цифрами обозначена комната, в которой хранится данное сочинение. А схема классификации Оленина, как я вам говорила, отражала не только расстановку карточек книг в каталоге, но и расположение книг в библиотеке. Затем буква, обозначающая шкаф, сведения о том, что это издание в одном томе, затем его формат, инфолио, а затем номер, под которым книга поставлена на полку. В карточке для каталога по азбучному порядку приводятся те же сведения, но она более в краткой форме. О том, кем был Олеус Формиус и как выглядит библиографическая запись на его книгу сейчас, Станислав Брониславович Голубцов вчера вам рассказывал и показывал. И в современных электронных каталогах мы можем отразить не только описание книги, но, например, в авторитетных данных практически все сведения об авторе, вплоть до того, что он был персонажем определенного произведения. В дальнейшем, действительно, так как предлагал Ленин, описывались и располагались книги в императорской публичной библиотеке.
И эта так называемая отделенческая система каталогов не только в РНБ, но и в других крупных библиотеках существовала до 1930 года, когда в библиотеках была введена функциональная структура отделов, отделы фондов, комплектования, каталогизации и так далее. Тогда же изменилась и система каталогов. Но в нашей библиотеке мы до сих пор сохраняем карточные каталоги отделений, так как считаем их историко-культурными памятниками эпохи. С 1913 года началось печатание Императорской публичной библиотекой другого опыта – опыта российской библиографии Василия Степановича Сопикова. В 2020 году, когда наша библиотека отмечала 225-летие со дня основания, мы постарались вспомнить и выдающихся сотрудников библиотеки. И одним из них был Василий Степанович Сопиков, 255-летие которого как раз пришлось на 2020 год. Он родился в 1765 году. Итак, в 1813-1821 году был издан пятитомный опыт российской библиографии, который сам автор определил как полный словарь сочинений и переводов, напечатанных на славянском и российском языках от начала заведения типографии до 1813 года. Это был первый библиографический репертуар книг, выпущенных в России с начала введения в стране книгопечатания. Хотя страницы труда шире, они охватывают печатную продукцию и других славянских народов. Открывается опыт российской библиографии обширным предуведомлением, почти 150 страниц, которое в основном носит книговедческий характер. И в нем можно условно выделить несколько отделов и частей, среди которых первая часть – теоретическая. В ней Сопиков формулирует свой взгляд на библиографию. А в конце предуведомления он как раз приводит систему Оленина, новую библиографическую систему Оленина. Он предполагал вначале использовать ее как систему расположения материала в своем указателе, но после того, как он все-таки принял алфавитное расположение материала, он от этого отказался и использовал в качестве вспомогательного указателя только в первом томе, куда были включены книги на старославянском языке. Таким образом, перед нами первый в России обстоятельный очерк книгопечатания на Западе и в нашей стране. И в то же время предисловие от составителя к самому библиографическому труду. Опыт российской библиографии создавался в то время, когда методика библиографирования в России еще только складывалась. И Сопикову, по сути, не на кого было опереться. Как книгопродавец он понимал, что обычный сухой список литературы вряд ли заинтересует публику, и поэтому по возможности старался быть полезным своим читателям. Он выбрал две формы рекомендаций книг. Избранную библиотеку, вот видите, здесь вот некоторые выделены курсивом книги, и обширные цитаты или выписки из наиболее ценных изданий. Несомненно, что эти выписки отражали личные пристрастия автора, и, например, на многих страницах приведена выписка из поэмы Богдановича «Душенька». Учитывая большой объем материала и то, что Сопиков, хотя и пользовался указаниями своих современников, но все-таки работал один, в его труде встречаются ошибки. Однако рецензентам больше всего не нравились выписки, которые Сопиков отстаивал очень ревностно. По поводу этих выписков было сломано очень много копий, и библиографы XIX века почти единодушно говорили о их ненужности. А в советское время их посчитали чуть ли не проявлением политического свободомыслия. Таким образом, Сопиков пытался в какой-то степени осуществить руководство чтением, но делал это в труде репертуарного характера, чем и вызвал нарекания современников и последующих поколений библиографов. В 904-906 годах в издательстве Суворина вышло второе издание опыта российской библиографии под редакцией Владимира Николаевича Рогожина с дополнениями, примечаниями и исправлениями. А в 908 году были изданы вспомогательные указатели ко второму изданию, которых нет у Сопикова. Рогожин убрал почти все выписки Сопикова, оставив при этом его книговедческие примечания. Тем самым он восстановил жанр библиографического труда, но уничтожил своеобразие труда Сопикова. Опыт российской библиографии переиздавался и в дальнейшем, и в Великобритании, и петербургским издательством «Альфарет».
Но так как для справочных целей более подходит рогожинский вариант опыта, поэтому пересдавали именно его. И именно он доступен пользователям в интернете. Однако, несмотря на то, что опыт библиографии был издан публичной библиотекой в 13-21 году и даже с ошибками, это ценнейший памятник эпохи. И в наши дни он представляет особый интерес с историко-культурной точки зрения, и с его выписками, и с его избранной библиотекой. И можно, наверное, поставить точку и в споре по поводу многолетних выписок, споре по поводу выписок. Идеи Сопикова понятны и наверняка встретят сочувствие у библиографов 21 века, которые очень часто при создании электронных библиографических ресурсов не ограничиваются только библиографической информацией, а предлагают своим пользованием и фрагменты, и полные тексты библиографируемых документов. Среди библиографов Императорской публичной библиотеки, работавших в XIX – начале XX века, немало знаменитостей. Это и Александр Христофорович Востоков в создании описания русских и славянских рукописей Румянцевского музеума, в то время, когда Румянцевский музей еще находился в составе нашей библиотеки и не стал началом нынешней Российской государственной библиотеки. Это и Рудольф Иванович Минслов, составитель каталогов инкунабул, альдов и эдзевиров, хранящихся в ВПБ, и каталога иностранных сочинений о России, Петр Великий в иностранной литературе. Это и Карл Федорович Феттерлейн, создатель знаменитого каталога Россика. Владимир Измайлович Межов, один из крупнейших библиографов XIX века. Афанасий Федорович Бычков, вначале хранитель и заведующий отделением рукописей и собрания старопечатных церковно-славянских книг, а впоследствии директор Императорской публичной библиотеки. И Владимир Иванович Саитов, заведующий русским отделением библиотеки. Именно по его инициативе началась работа по выявлению и описанию отечественных библиографических пособий. Так как Императорская публичная библиотека была основана как национальная библиотека России, ее главной генеральной линией всегда было формирование национального библиографического репертуара изданий. Обязательный экземпляр изданий, выходивших в России, библиотека получала с 1810 года. В рескрипте императора Александра I от 14 декабря 1810 года содержалось положение о управлении Императорской публичной библиотеки, в параграфе 16 которого говорилось о том, что библиотеке даруется право получать по 2 экземпляра каждой вновь издаваемой книги из всех типографий в империи состоящих. Соответственно, все издания, поступающие в библиотеку, отражались в ее каталогах, а в наши дни они отражены в системе ее электронных каталогов. В послереволюционное время происходит демократизация библиографии, и в 1918 году, 1 октября, в Российской публичной библиотеке, так она стала тогда называться, было создано Центральное справочное бюро, задачей которого было возглавить работу в нашей стране по формированию сводного каталога книг, хранящихся в государственных библиотеках страны. Цель этого каталога – предоставление по запросам читателей сведений о том, в какой библиотеке хранится та или иная книга. Ну и вторым пунктом было составление иностранных изданий на иностранных языках, получаемых из-за рубежа. В Москве в это же время, 16 декабря 1918 года, при библиотеке Румянцевского музея, ныне, как я уже сказала, это Российская государственная библиотека, было создано Московское бюро для справок о нахождении книг в библиотеках Москвы и прилегающих местностей. И хотя оба бюро изначально были нацелены на формирование сводного каталога, именно с этого времени начинается уже новый этап библиографической деятельности, когда в центре внимания справочное библиографическое обслуживание читателя, в первую очередь читателя массового, поскольку стали поступать запросы от читателей. Вначале не очень многочисленные, но с каждым годом их количество увеличивалось. Одновременно сотрудники Центрального справочного бюро приступили и к созданию сводных каталогов периодических изданий на иностранных языках, и в 20-е годы были изданы каталоги периодических изданий на иностранных языках за 14, 28, 28, 33 и книг
за 20-24 годы. В течение всего довоенного периода создавались такие каталоги в ГПБ, в Государственной публичной библиотеке. Особой страницей истории библиографии в библиотеке была деятельность консультационно-библиографического бюро, консультационно-библиографического отдела, КБО, которое образовалось на базе Центрального справочного бюро в 30-е годы. Это было комплексное структурное подразделение, занимавшееся и созданием крупных библиографических трудов, и текущим обслуживанием читателей. Сложившиеся в библиотеке традиции и направления библиографической работы имели значение для всей страны. В первую очередь, это были традиции формирования национального библиографического репертуара отечественных изданий. Библиотека создавала библиографический свод дореволюционных и продолжающихся изданий за 901-916 год. Продолжение классической работы Лицовского, библиография русской периодической печати, 1703-1900 годы. И в 1958-61 году, как вы видели, было издано 4-томное издание библиографии периодических изданий России. Еще с 1919 года было положено и важному для библиотеки направлению библиографии. Вначале в виде картотеки, затем библиотека начала выпускать серии работ, учитывающих библиографическую продукцию. Целенаправленной эта работа стала с 1934 года в КБО. Предполагалось, что серия «Библиография русской библиографии» будет издана не менее чем в 20 томах, и в нее будут включены как универсальные, так и отраслевые выпуски. В рамках этой серии появились труды, которые мы считаем классическими. Ну, это в первую очередь, конечно, пособие Милицы Венедиктовны Сокуровой «Общей библиографии книг гражданской печати», которая вначале появилась в 1944 году, а потом новое издание в 1956 году. Ну, подобное же издание было «Общая библиография русских периодических изданий» и материалы по статистике русской периодической печати Машковой и Сокуровой. В этих библиографических трудах подробно анализировались классические библиографические труды. Отраслевые труды по библиографии создавались по истории зарубежных стран, изобразительному прикладному искусству, этнографии, медицине, технике. В настоящее время продолжающееся издание «Библиография русской библиографии» учитывает всю библиографическую продукцию страны с 1917 года. В настоящее время мы издали уже 3 выпуска, последний, как вы видите, в 2 частях. Осуществлен учет библиографической продукции страны с 1917 по 1933 год. Готовится выпуск за 1934-1938. И предполагается довести учет библиографической продукции нашей страны до 1946 года, когда начала издаваться библиография советской библиографии. С 1927 года библиотека приступила к рекаталогизации основного русского книжного фонда и начала выпускать печатную карточку на книги, изданные на русском языке с 1726 по 1926 год. Издание печатной карточки преследовало не только цели создания нового каталога, но и воссоздание репертуара русской книги в целом. Выпуск печатной карточки был завершен в 60-е годы и составил около 700 тысяч библиографических записей. Карточный каталог библиотеки пополнялся до 1998 года, когда он был отсканирован и до сих пор существует в виде так называемого имидж-каталога. Затем он был переведен в электронную форму и существует уже в виде электронного генерального каталога РНБ. Ну, однако мы сохраняем и старый алфавитный каталог, потому что мы считаем, что это очень важный памятник эпохи. С 30-х годов начало активно формироваться и справочно-библиографическое обслуживание, и не только в КБО, но и на пунктах выдачи литературы в читальных залах. А во время Великой Отечественной войны сотрудники библиотеки, как и многих других библиотек страны, выполняли запросы читателей, готовили рекомендательные списки литературы по актуальным темам. В хронике событий, происходивших в библиотеке в годы Великой Отечественной войны,
Такая хроника была издана нами в 1995 году. Можно найти сведения и о тех запросах, которые выполнялись, и о статистике запросов. Ну вот, я вам привела для примера только 41 и 42 год. И в военное же время была создана очень важная для нас специальная коллекция материалов и картотека к ней, которая впоследствии была издана в виде печатного издания, а сейчас в оцифрованном виде хранится на сайте нашей библиотеки. Это «Ленинград в Великой Отечественной войне». Каталог назывался «Печать Ленинграда 901-945 года». В послевоенное время, во второй половине 40-х и начале 50-х годов, ведущим направлением нашей библиотеки становится рекомендательная библиография. В 1948 и 1952 годах состоялись всероссийские совещания библиотечных работников, на которых ГПБ поставили в вину недостаточное внимание к рекомендательной библиографии. Показательно в этом отношении статья ученого-секретаря библиотеки Лии Соломоновны Франкфурт, которая писала о государственном значении издаваемой в библиотеке печатной карточки, многотомной серии библиографии, русской библиографии и библиографии периодических изданий России 901-16 годы. Но в то же время она вынуждена была указать и на ошибки библиотеки, которые выразились в том, что регистрационное направление было ошибочным. Такое направление вытекало из ошибочной идеи создания полного национального репертуара русской печати. Она увела библиотеку далеко в сторону от рекомендательной библиографии. Ну, понятно, что эта статья носила вынужденный характер. Однако уже в начале 50-х годов библиотека начала активно заниматься рекомендательной библиографией и издавать, например, такие рекомендательные указатели, как «Сталин знаменосец мира», «Что читать кузнецу-штамповщику для повышения своей квалификации», «В помощь изучающим книгу Лысенко «Агробиология» и так далее. И как результат реализации вышеупомянутых совещаний, значит, в библиотеке был создан отдел печатных библиографических работ, который и должен был заниматься в основном подготовкой рекомендательных библиографических изданий. Из состава КБО было выделено 12 сотрудников, которые вместе с двумя издательскими редакторами и составили штат нового отдела. А в 1953 году из оставшихся сотрудников КБО был создан справочно-библиографический отдел. И в отчете за 1952 год говорилось, что его задачей является справочно-библиографическая работа по обслуживанию читателей и созданию в этих целях библиографического аппарата. Таким образом, комплексный отдел КБО распался на два отдела. Основной задачей СБО стало справочное библиографическое обслуживание, а ОПБР – создание и публикация библиографических трудов. То есть с этого времени происходит разделение библиографической деятельности библиотеки на два направления – библиографирование, то есть создание библиографических трудов, и библиографическое обслуживание. Правда, необходимо отметить, что справочно-библиографический, а затем информационно-библиографический отдел, как он стал в дальнейшем называться, он всегда включал штат библиографов высокой квалификации, которые наряду со справочным обслуживанием готовили и серьезные капитальные библиографические труды. И это правомерно, так как библиографическая деятельность библиотеки является сквозной. В дальнейшем структурные изменения привели к тому, что в 1968 году был создан, ну здесь вы видите на схеме, отдел научно-информационной и рекомендательной библиографии АНИРБ, и в 1977 году его название изменилось. Отдел библиографии и книговедения, а в 1991 году отдел библиографии и краеведения. И с того же 1977 года справочный библиографический отдел стал называться информационно-библиографическим. А рекомендательная библиография на многие годы стала важнейшим направлением деятельности нашей библиотеки. Библиотека издавала такие серии: «Что читать там слесарю, токарю» и так далее для повышения квалификации. «Экономика промышленного производства», «Мир, труд, коммунизм», «С чего начать» — первые книги для чтения, «Экономика для инженеров», «Физика для инженеров»,
профессии рабочих, ваши увлечения, страны и народы мира. В 1989 году были подготовлены дайджесты «Время, события, люди». Вот посмотрите состав отдела библиографии и краеведения в 1986 году. Как видите, он достаточно многочисленным. К сожалению, наши современные отделы намного, ну, во всяком случае, наш отдел библиографии и краеведения в наши дни намного меньше. Со второй половины 50-х годов меняется общая ситуация в стране и, соответственно, в библиотеке. И в этот период библиотека осуществляла деятельность по подготовке и рекомендательных, и научно-вспомогательных работ. Создаются труды репертуарного характера. В частности, сводные каталоги книг Петровской эпохи совместно с библиотекой Академии наук, и библиотека принимает самое непосредственное участие в создании сводного каталога русской книги гражданской печати XVIII века. Важным направлением становится раскрытие фондов библиотеки, описание отдельных книжных коллекций и собраний, активизируются работы в области библиографии и библиографии. В 50-е годы формируется направление краеведческой библиографии и библиотечного краеведения в библиотеке. А с 60-х годов библиотека начинает издавать серию «Русские писатели-прозаики», которая в 70-е годы сменила серия «Русские писатели-поэты». Новым этапом развития библиографической деятельности стал постсоветский период, с начала 90-х годов. Изменившиеся политические и социально-экономические условия повлекли за собой кардинальные изменения в работе учреждений культуры. Вся сложившаяся система библиографической деятельности подверглась переоценке. Она должна была доказать свою жизнеспособность в новых условиях. Библиотека полностью отказалась от рекомендательной библиографии, как наиболее политизированного вида библиографии. А снятие политических и идеологических запретов дало возможность развивать те направления, которые либо не развивались в советское время, либо находились под запретом. Например, библиографирование белогвардейских листовок, периодических и продолжающихся изданий русского зарубежья. Особое внимание стало уделяться в библиотеке национальной библиографии, потому что библиотека получила статус национальной в 1992 году. А до этого понятие «национальная библиография» у нас в России не применялось, оно заменялось понятием «государственная библиография». Считалось, что в России нет национальной библиографии, а есть только государственная. Проведенная в апреле в РНБ 1998 года конференция «Ретроспективная национальная библиография Российской Федерации» показала неоднозначность и нерешенность многих проблем в этой области, позволила понять важность глобальных задач, стоящих перед национальными библиотеками, и их ответственность за создание системы национальной библиографии. В начале 2000-х годов Российская национальная библиотека при участии Российской государственной и Российской книжной палаты разработала положение о ретроспективной национальной библиографии и программу развития ретроспективной национальной библиографии Российской Федерации на период до 2010 года. Итоги были подведены сотрудниками РНБ и представлены, они до сих пор есть, этот документ, на сайте РБА. Затем РГБ, РНБ и Российская книжная палата разработали программу развития национальной библиографии, теперь уже и ретроспективной, и текущей, в 2014 году на период до 2020 года. Сейчас мы подводим итоги этой программы. Ну а поскольку в России нет единого центра национальной библиографии текущей и ретроспективной, то обе программы просто носят информационный и координационный характер. То есть они включают сведения о тех работах в области национальной библиографии, которые выполняют библиотеки России. Важным стало и повсеместное внедрение компьютерных технологий. Заговорили о крахе галактики Гутенберга и о том, что библиография, объектом учета которой традиционно являлись печатные издания, себя изжила. Чтобы прояснить ситуацию, сотрудники Российской национальной библиотеки провели два мероприятия. Совместно с Российской государственной библиотекой исследование «Библиографическая деятельность национальных библиотек»
имеется в виду деятельность РНБ и РГБ, и Международный библиографический конгресс. Результаты исследования «Библиографическая деятельность национальных библиотек» были представлены на заседаниях ученых советов обеих библиотек в 2007 году и опубликованы в профессиональной печати. А основой анализа стали размещенные на сайтах обеих библиотек указатели их библиографической продукции. Аннотированный указатель РНБ, который перед вами, в который были включены и печатная, и электронная библиографическая продукция разных отделов библиотеки, насчитывал 299 позиций. Исследование дало возможность выявить определенные направления библиографической деятельности национальных библиотек федерального уровня. А чтобы охарактеризовать состояние библиографической деятельности на современном этапе в целом и наметить перспективы развития, в 2010 году РНБ провела трехдневный Международный библиографический конгресс, участниками которого были представители 13 стран, и было прочитано 260 докладов. В конгрессе приняли участие более 500 специалистов, и он носил универсальный характер. То есть мы попытались охватить все стороны библиографической деятельности. И труды конгресса были изданы Российской национальной библиотекой в 2012 году. В 2015 году второй Международный библиографический конгресс был проведен на базе Российской государственной библиотеки в Москве. В его организации и проведении самое активное тоже участие приняли наши сотрудники. Девиз конгресса «Библиография. Взгляд в будущее». Участвовало около 900 специалистов из 10 стран мира, и частично конгресс прошел в режиме онлайн. РГБ издала 6 тематических выпусков заседаний конгресса. Это у нас второй конгресс. В апреле 2021 года прошел третий Международный библиографический конгресс. Его основной организатор – Государственная публичная научно-техническая библиотека Сибирского отделения РАН, ГПНТБ СОРАН, а соорганизаторы РНБ и РГБ. Название конгресса – «Библиографическая информация в цифровой культуре». Он целиком проводился онлайн и собрал 1180 участников из 32 стран мира, и все его материалы сейчас доступны на сайте www.bibcongress.ru. Итак, что же собой представляет библиографическая деятельность Российской национальной библиотеки на современном этапе? Основными библиографическими отделами в РНБ на современном этапе являются два. Отдел библиографии и краеведения и информационно-библиографический отдел. Вот страница нашего отдела. То есть это сайт нашего отдела, который расположен на сайте Российской национальной библиотеки. Соответственно, отдел библиографии и краеведения БИК осуществляет формирование библиографических ресурсов в электронной форме для размещения на сайте РНБ и подготовку к изданию крупных библиографических трудов по направлениям ретроспективной национальной библиографии, библиографии, краеведческой библиографии, литературной и исторической научно-вспомогательной библиографии и библиографии мемуаристики. Наиболее известными интернет-проектами отдела являются «Россия. Административно-территориальное деление», «Биографические словари России», «Региональная энциклопедия России», «Библиография русской библиографии». Отдел выпускает сборники научных трудов, историко-библиографические исследования и библиография археографии источниковедения и является признанным методическим центром в области библиотечного краеведения и краеведческой библиографии. АБИК в наши дни развивает некоторые направления, которые были заложены Центральным справочным бюро и КБО. Выпускает продолжающиеся издания по библиографии русской библиографии и размещает его в выпуске в формате PDF на сайте библиотеки. И формирует электронную библиографическую базу данных по русским периодическим изданиям с 1728 по 1917 год, которая насчитывает более 10 тысяч записей, но пока недоступна пользователям. Мы ведем свою работу с айтишниками. Информационно-библиографический отдел, о котором более подробно вам расскажет Надежда Игоревна Веденяпина, выполняя текущее библиографическое обслуживание читателей, в том числе с помощью виртуальной справочной службы, также осуществляет формирование электронных библиографических ресурсов, необходимых в библиографическом обслуживании.
серию электронных путеводителей по справочным и библиографическим ресурсам и интерактивных оглавлений копиям адресных и справочных книг Санкт-Петербурга. Занимаются библиографической деятельностью и другие отделы библиотеки. Для того, чтобы осуществить мониторинг библиографической деятельности Российской национальной библиотеки в новых условиях, в 2021 году сотрудники АБИК подготовили и разместили на сайте новую версию аннотированного указателя «Библиографическая продукция Российской национальной библиотеки 1992-2020 год». Первая версия этого указателя, как я вам уже говорила, была размещена в 2007 году. Подготовив новую версию, мы сами с изумлением увидели, что указатель, до этого насчитывавших 299 библиографических записей, увеличился примерно в 3 раза. То есть более чем на 600 единиц библиографической продукции, в основном за счет электронных ресурсов, создаваемых научными и научно-производственными подразделениями библиотеки и размещенными на ее сайте. Наконец, с 2020 года он насчитывал 967 библиографических записей. Сейчас мы его продолжаем и думаю, что его размер еще больше увеличится. Если к середине 2000-х годов, когда мы подводили итоги предыдущего этапа, был очевиден приоритет печатных библиографических работ, то в наши дни электронная библиографическая продукция, несомненно, преобладает и в весьма значительных пропорциях. Если в предыдущей версии указателя мы могли сначала разместить, например, описание печатных библиографических работ, а затем электронных, то теперь мы столкнулись с тем, что очень часто электронные ресурсы и по охвату материала, и по значимости превышают печатные. Подготовка тех и других теперь в значительной степени зависит от назначения, целей их создания, историко-культурное или текущее обслуживание пользователей, от квалификации библиографов, от финансовых возможностей библиотеки. Более того, если раньше мы четко могли определить, что данная работа по своей форме совокупность библиографических записей является библиографической, то теперь большое распространение получили такие работы, в которых библиографическая информация является лишь частью, элементом работы, но элементом необходимым. Цели и задачи, с которыми создается библиографическая продукция, следующие. Историко-культурные. Решение задач культурной идентичности России и ее народов. Раскрытие фондов библиотеки с помощью каталогов, отражающих фонд библиотеки в целом, каталогов специализированных собраний и коллекций, хранящихся в библиотеке, которые одновременно выполняют и научно-исследовательскую, и мемориальную функцию. Библиографическое обеспечение научных исследований как по отдельным темам-проблемам, так и по целым научным направлениям или отраслям знания. Рекомендация наиболее значимых произведений в целях руководства чтением и библиографическое обеспечение самой библиографической деятельности, то есть библиографии библиографии. Российская национальная библиотека в соответствии с своим статусом большое внимание уделяет ретроспективной национальной библиографии. Основными видами библиографических работ по этому направлению являются сводные каталоги и библиографические репертуары. И мы стараемся, чтобы основная форма представления данных ретроспективной национальной библиографии была печатная. На сайте РНБ размещаются или электронные версии печатных библиографических работ в электронной библиотеке РНБ, или на основе собранных материалов формируются электронные каталоги базы данных. Например, электронный каталог, международный сводный каталог русской книги 1918-1926. Он сформирован на основе печатного каталога с таким же названием. К настоящему времени, это второй, к настоящему времени вышло 9 томов печатного международного сводного каталога. Последний в 2022 году. Объем электронного каталога – 151 620 библиографических записей, то есть намного больше, чем вышедшие тома печатного, тем более, что в печатном учтены издания только на букву «КН» включительно. Но все же он играет второстепенную роль по отношению к печатному каталогу. Некоторые печатные каталоги, сводные каталоги, наоборот,
по своей полноте значительно уступают электронным. Например, электронный каталог на сайте РНБ «Русская книга гражданской печати XVIII века» 1708-800 в фондах библиотек РФ сформирован на основе изданного в 60-е и 70-е годы шеститомного печатного сводного каталога русской книги гражданской печати. В этом каталоге, в электронном, по сравнению с печатным, конечно, содержатся многочисленные дополнения. Библиографические репертуары, как правило, тоже создаются в печатном виде, а на сайте РНБ размещаются их электронные версии или в электронной библиотеке РНБ, или в особых разделах сайта. Например, библиография русской библиографии – это печатный аннотированный указатель, который, как я вам уже говорила, учитывает всю продукцию страны. К настоящему времени издан в 3 частях, охватил период 17-33 годов, а его электронная версия размещена на сайте в разделе «Библиографические и справочные ресурсы». Не издается в печатном виде те сводные каталоги и библиографические репертуары, которые содержат очень большой объем материала. И в печатном виде могли бы быть представлены десятками и даже сотнями томов. Это знаменитый... здесь нет. Это знаменитый и многострадальный электронный сводный каталог русской книги XIX века. Но, честно говоря, мы уже сейчас думаем, что лучше бы он издавался в печатном виде, потому что с ним очень много проблем. Почему? По направлению ретроспективной национальной библиографии мы считаем, что должен преобладать печатный формат. Эти библиографические труды выполняют подытоживающую историко-культурную функцию. Они фиксируют интеллектуальный уровень страны или народа в определенную историческую эпоху. Их пользователями являются историки книги, историки культуры. Они будут представлять интерес и для последующих поколений. Их невозможно создавать по принципу черного ящика, когда массив информации скрыт от пользователя, а информация может быть получена лишь по запросу пользователя, и выдача зависит от качества этого запроса. Ресурсы национальной библиографии и текущей, и ретроспективной должны обладать обозримостью и сохранностью, которая печатная версия обеспечивает лучше, чем электронная. Библиография традиционно оказывала и оказывает помощь и научным исследованиям. Это актуально и в наши дни. Понятно, что обеспечить, например, все научные направления библиографическими источниками мы не можем. Поэтому библиотеки исходят из своих кадровых и финансовых возможностей. В РНБ отдел библиографии и краеведения целенаправленно осуществляет информационное обеспечение литературоведения и истории. Я вам уже говорила, что в 70-е годы была начата серия «Русские писатели-поэты». В настоящее время группа литературной библиографии завершает создание этой многотомной серии, и в настоящее время издан 31-й том, 18-й том – это посвященный Пастернаку, а 31-й том – это здесь указатель, который состоит из 5 библиографических глав, посвященных поэтам Шкапская, Шкулев, Шубин, Щипачев, Яшин. Сейчас готовится том, посвященный Марине Ивановне Цветаевой, и база данных тома уже в настоящее время насчитывает более 16 тысяч библиографических записей. В 2018 году нами был издан двухтомный биобиблиографический указатель Александр Исаевич Солженицын. Он также насчитывает более 15 тысяч библиографических записей в связи со столетием со дня рождения писателя. Указатель был подготовлен по инициативе Натальи Дмитриевны Солженицыной совместно с сотрудниками библиотеки Дома русского зарубежья имени Александра Солженицына. Но поскольку нас постоянно упрекают в том, что, издав указатель, мы потом уже не имеем возможности его дополнять, сейчас группа литературной библиографии разрабатывает концепцию портала «Русская проза и поэзия XX века», в котором мы в электронной форме, в формате PDF будем выставлять наши библиографические указатели с тем, чтобы в дальнейшем их можно было дополнить. И сейчас готовится выпуск, посвященный Борису Леонидовичу Пастернаку.
В области истории в РНБ реализуется обширная научно-исследовательская программа, в ходе которой производится выявление, описание, систематизация, источниковедческое изучение различных справочных и статистических изданий Российской империи XIX – начала XX века. И на сайте РНБ размещаются как отдельные электронные ресурсы, так и сайты, порталы универсального исторического содержания. Ну, например, биографические словари России, Российская империя, административно-территориальное деление. А так как РНБ выполняет функции Федерального библиографического центра региональных энциклопедий России, то сотрудниками осуществляется выявление, учет и систематизация этих изданий, которые являются ценными источниками справочной информации о прошлом и настоящем регионов и населенных пунктов России. И вот у нас такой электронный ресурс региональной энциклопедии России, который включает и библиографический указатель, и список сетевых версий данных энциклопедий, рецензии, сборники статей, посвященные программам региональной энциклопедистики. Портал постоянно обновляется, а на основе договоров с правообладателями оцифровываются энциклопедии, энциклопедические словари. Они размещены в электронной библиотеке РНБ, но получить доступ к ним можно и с этого портала. Группа краеведения Российской национальной библиотеки хорошо известна вам как методический и координационный центр библиотечного краеведения. Вот сотрудники группы совместно с секцией РБА «Краеведение в современных библиотеках» разработали вот такие руководства, которые являются регламентирующими для библиотек России, проводят ежегодные научно-практические семинары и выпускают сборники. Но в то же время группа является и важным центром научно-вспомогательной библиографии. Проект «Памятные книжки губерний и областей Российской империи», тома которого включают хронологический ряд библиографических описаний памятных книжек, то есть справочных изданий органов местного самоуправления внутренних дел, содержащих сведения о губернии на определенный год, и они содержат подробную роспись их содержания. Это печатное многотомное издание, каждый том которого посвящен определенной группе губерний. Это фундаментальный научно-исследовательский проект историко-краеведческого содержания. К настоящему времени вышло 4 тома, причем 3-й и 4-й в 2 частях, каждая из которых объемом от 800 до 1100 страниц. Ну и при этом на сайте РНБ размещена электронная коллекция «Памятные книжки губерний и областей Российской империи». Ну и тематика продолжающихся библиографических указателей, которые выпускались группой в течение многих лет, уточняется и актуализируется, а в случае необходимости они заменяются электронными ресурсами. Ну, у нас, например, выходил указатель «Краеведческие библиографические издания Российской Федерации» по 2009 год, а в настоящее время создается база данных. Ну, правда, с некоторыми технологическими сложностями, но, тем не менее, эта база данных представит сведения о краеведческих изданиях и изданиях местной печати региональных библиотек. Вот. Ну, и еще хочу сказать об одном очень важном ресурсе у нас сейчас. Вот размещен на сайте у нас ресурс «Краеведческая периодика России» с 1992 года. Ресурс размещен совсем недавно. Здесь сведения обо всех краеведческих периодических изданиях, которые выходят в России. Теперь, что касается каталогов, раскрывающих фонд библиотеки в целом. В Российской национальной библиотеке их несколько. Конечно, они электронные, хотя мы старались сохранять и карточные каталоги, и стараемся их сохранять. Генеральный алфавитный каталог он включает более 7 миллионов библиографических записей, библиографических карточек. Именно карточек, потому что он состоит из отсканированных карточек обычного карточного каталога. Это так называемый имидж-каталог. Такие каталоги создавались в 90-е годы. И несмотря на его совершенную форму, он наиболее часто спрашиваемый ресурс. Электронный каталог имеет и старый, и новый интерфейс, доступны оба,
и они отличаются лишь поисковыми возможностями. В электронном каталоге, как и в каталоге любой другой библиотеки, у нас мы можем посмотреть библиографические записи, созданные в соответствии с действующими или действовавшими на определенный момент стандартами на библиографическое описание и в формате Русмарк. Другие каталоги отражают у нас отдельные виды изданий. Периодически продолжающиеся издания, газеты. У нас издан многотомный печатный указатель листовок и есть электронная коллекция листовок. На сайте РНБ представлена 41 коллекция, многие из которых имеют подколлекции, но часто название коллекции повторяет название электронного каталога. Ну вот давайте посмотрим. Периодические издания на русском, украинском и белорусском языках. Это электронный каталог. Но это и название электронной коллекции, в которой, правда, не все описанные издания имеют электронные копии, так как не являются полнотекстовыми ресурсами. Но постепенно разрыв между количеством изданий, только описанных в коллекции, и имеющих электронные копии, сокращается, так как оцифровка фондов проводится постоянно. Есть тематические коллекции, например, памятные книжки губерний областей Российской империи, Ленинград в Великой Отечественной войне, в которых представлены только оцифрованные издания и материалы. Я уже вам говорила о коллекции «Ленинград в Великой Отечественной войне», которую создавали сотрудники библиотеки в годы войны, в период блокады Ленинграда. Описывая любые материалы из коллекции, библиографы сначала создают библиографическую запись, а уже затем, нажав кнопку «Электронная копия», можно увидеть полную версию документа. Ну вот посмотрите, как в нашем каталоге описана карточка на хлеб, которые, в общем-то, выдавались в блокадном Ленинграде. Таким образом, и при формировании электронных коллекций библиографическая информация в виде библиографической записи является неотъемлемой частью этих ресурсов. Ну, примерно с 90-х годов стал складываться жанр путеводителя по электронным ресурсам, который также получил у нас большое распространение. И на сайте РНБ несколько таких путеводителей. Ну, для примера, информационные ресурсы в сети интернет. Есть у нас и другие путеводители. Раньше библиотека издавала в печатном виде отраслевые указатели библиографических пособий, то есть библиографию библиографии. Теперь количество таких печатных работ значительно уменьшилось. В 2012 году был издан вот такой вот библиографический указатель. В нем 4075 библиографических записей и мощные вспомогательные указатели. Но так как подготовка таких фундаментальных работ – процесс весьма трудоемкий, а их издание является весьма дорогостоящим, то некой своеобразной заменой стали электронные путеводители по справочным и библиографическим ресурсам, создаваемые сотрудниками информационно-библиографического отдела. Они включают описание как печатных материалов, так и электронных ресурсов, энциклопедий, словарей, справочников, библиографических указателей, электронных ресурсов, электронных библиотек с доступом к ним. Объем материала, представленный в них, от 150 до 500 библиографических записей. Путеводитель только по электронным ресурсам. Газеты в сети и вне ее. Он постоянно пополняется и в настоящее время включает свыше 8000 библиографических записей. Это электронные ресурсы и электронные копии печатных изданий с середины XVI века на русском и других языках. Библиографическая продукция специализированных отделов, отдела рукописи, отдела редких книг, отдела эстампов, отдела картографии, отдела нотных изданий и музыкальных звукозаписей, отдела стран Азии и Африки, отдела национальных литератур складывается как из печатных библиографических указателей, количество которых значительно сокращается, и электронных. Да, печатные указатели, их версии, как правило, размещаются в электронной библиотеке РНБ, электронных ресурсов, которые печатных аналогов не имеют. Некоторые отделы у нас имеют свои сайты, которые размещены на сайте Российской национальной библиотеки.
И, как правило, электронные ресурсы отделов – это в первую очередь электронные каталоги, учитывающие фонды этих отделов, и электронные коллекции. Ну, например, на сайте отдела рукописей размещен электронный каталог и электронная библиотека рукописей. При этом в каталоге 14 809 библиографических записей и 1495 оцифрованных материалов. Многие отделы размещают электронные ресурсы, отражающие каталоги картотеки отдела, его публикации, издания, списки работ сотрудников. Но так как раскрытие фондов отдела это тоже является раскрытием фондов отдела и исследованием по его тематике. Ну, такими, например, являются наши публикации издания Дома Плеханова, публикации сотрудников отдела газет и так далее. Хорошо известный всем пример – виртуальные выставки. В РНБ их очень много. И основное увеличение библиографической продукции в последние годы во многом проходит за счет таких выставок. Если раньше издавались печатные каталоги выставок, то теперь каталог выставки часто является разделом виртуальной выставки. Или описание экспонированных объектов непосредственно включается в текст описания выставки. Часто приводятся и списки литературы по теме выставки. Ну, например, Центр культурных программ, который у нас занимается организацией выставок, стал размещать на сайте библиотеки в программе выставки библиографические списки к выставкам, которые тоже пользуются спросом у пользователей. Вы прекрасно знаете, что в настоящее время в библиографическом обслуживании активно функционируют виртуальные справочные службы, и информационно-библиографический отдел разместил на нашем сайте архив выполненных справок, запросов. Сейчас здесь 46 тысяч ответов на запросы пользователей, большая часть которых включает списки литературы. Понятно, что для библиографов, осуществляющих библиографическое обслуживание, это большая помощь, так как, получив запрос от пользователя, можно попытаться найти аналогичный запрос в архиве и в случае необходимости дополнить его современным материалом или представить в том аспекте, который интересует читателя. Ну, это лишь некоторые направления библиографической деятельности нашей библиотеки, однако и при беглом обзоре мы видим, что современная библиография развивается весьма интенсивно, и ей присуще значительное видовое и жанровое разнообразие. Российская национальная библиотека занимается и научно-исследовательской деятельностью в области библиографии. Это выпуск сборников научных трудов. В первую очередь это продолжающиеся историко-библиографические исследования. В 2021 году вышел 14-й выпуск, а также проблемы создания библиографических репертуаров и ретроспективных сводных каталогов региональной книги в 2016 году, проблемы библиографирования содержания периодических и продолжающихся изданий России 2017 год и библиографическая деятельность Российской национальной библиотеки за 100 лет 1918-2018. Это сборник, который вышел в 2019 году. Выпускаются книги и в серии деятелей Российской национальной библиотеки, которые посвящены выдающимся библиографам. Например, книга Галины Васильевны Михеевой о Саитове. И некоторые из этих сборников я сегодня привезла вам и передала в ваш информационно-библиографический отдел. Вы сможете с ними познакомиться. Библиотека проводит и прикладные научные исследования. И последние из них – это библиографическая деятельность национальных библиотек субъектов РФ. Исследование было зарегистрировано в системе единой государственной системы учета научно-исследовательских и опытно-конструкторских работ. Отчет сдан в Министерство культуры в январе 2022 года. Отчет содержит данные по национальной краеведческой и рекомендательной библиографии национальных библиотек субъектов РФ. Он включает описание принципов международной регламентации создания ресурсов национальной библиографии. В нем проанализированы теоретические, методические и организационные вопросы формирования системы национальной библиографии в Российской Федерации. И дан анализ систем национальной, краеведческой и рекомендательной библиографии национальных библиотек субъектов РФ.
Исследования мы проводили на основе анкет, полученных из библиотек, в том числе от вашей библиотеки, и на основе анализа сайтов библиотек. Отчет после некоторой доработки мы планируем разместить на сайте нашего отдела и, возможно, получим какие-то замечания и дополнения. Переходя к выводам, можно отметить следующее. Библиографическая деятельность Российской национальной библиотеки соответствует целям, сформулированным в ее уставе. Удовлетворение универсальных информационных потребностей общества, организация библиотечной, библиографической и научно-информационной деятельности в интересах народов Российской Федерации, развитие отечественной и мировой культуры, науки и образования и участие в государственном учете, библиографическом учете документов. В концепции РНБ говорится об организации библиотечно-информационного обслуживания, обеспечении свободного доступа к информационным ресурсам, в том числе и национальным и мировым источникам информации. Библиографическая функция является сквозной, то есть большинство структурных подразделений библиотеки и научных, и научно-производственных занимаются библиографической деятельностью, в том числе созданием библиографической продукции в печатной и электронной формах. При этом очевидно, что библиотека должна создавать такие ресурсы собственной генерации, которые не могут быть созданы другими производителями или нежелательно, чтобы они создавались кем-то другим. Это определяется статусными характеристиками библиотеки, например, тем, что РНБ – библиотека национальная и научная, и наличием в ее фондах уникальных изданий. С каждым годом возрастают объемы электронной библиографической продукции, и сама библиография все больше перемещается в электронную среду, что соответствует и международным тенденциям ее развития. В России, впрочем, как и во всем мире, с каждым годом стремительно увеличивается количество создаваемых электронных ресурсов, не имеющих печатных аналогов, и поистине безгранично их жанровое, типовое, тематическое разнообразие. Актуальными являются проблемы качественного представления и библиографического описания ресурсов удаленного доступа, сетевых, и нормы такого описания отчасти представлены в ГОСТ 7.01/2018, но в РНБ разработан и читается специальный курс по вопросам библиографического описания на базе нашего Института дополнительного образования, в том числе и библиографического описания ресурсов сетевого распространения. Такой курс читает сотрудник нашей библиотеки Александра Николаевна Андреева, доклад которой вы сегодня услышите. Библиографическое обслуживание, как я вам уже сказала, все больше перемещается в цифровую среду. И о современных тенденциях справочно-библиографического обслуживания мы сегодня все с вами услышим в докладе Надежды Игоревны Веденяпиной. Следовательно, библиографическая деятельность продолжает развитие в постоянно меняющихся условиях. Устойчивыми тенденциями ее развития в РНБ являются расширение информационных функций библиотеки, так как электронное пространство предоставляет новые возможности, расширение спектра информационных услуг и для читателей библиотеки, и для удаленных пользователей, увеличение и расширение репертуара выпускаемой библиографической продукции и создаваемых электронных ресурсов. Размещение электронных библиографических ресурсов на сайте библиотеки позволяет сделать сайт более привлекательным для пользователей, более востребованным и более посещаемым. При этом в рамках крупной научной национальной библиотеки выпускается и печатная библиографическая продукция, имеющая непреходящее историческое значение. Таким образом, можно констатировать, что перед библиографами стоят актуальные проблемы и задачи, которые еще предстоит решать в дальнейшем. Спасибо за внимание. Наталья Константиновна, огромное вам спасибо за такой содержательный доклад о библиографической деятельности Российской национальной библиотеки. Уважаемые коллеги, может быть, есть вопросы нашим приглашенным специалистам? Пока нет. Может, еще созреют.
Что ж, мы немного выбились из графика. Сейчас у нас по плану небольшой перерыв. Давайте сделаем его 10-минутным до половины первого, после чего мы продолжим. И у нас появилась все-таки возможность услышать онлайн специалистов из Российской национальной библиотеки. Сейчас я вам предлагаю отдохнуть. Мы совершим сейчас кофе-паузу в отдел краеведческой национальной литературы справа от меня. Можно зайти, немножко отдохнуть. Спасибо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Алло, здравствуйте, вы нас слышите? Так, мы вас не слышим пока. Добавляю громкости. Так, поговорите. Так, зовите Егора. Так, Вот слышите уже, сейчас? да, чуть-чуть. Есть. Как это чуть-чуть? Ничего себе. Вы выводите громкость. Сейчас. Так. А пусть бы он пришел, да? Пусть бы он сейчас еще посидел. Можете сейчас показать там Да, слайд, например? вы нас слышите сейчас? Да, мы вас слышим. Слайд показать, например, презентации. Давайте что-нибудь сейчас, да, давайте сейчас. Значит так, я поделиться, да? Что я делаю? Да, поделиться. Выбрать весь экран. Поделиться. Весь экран. Весь экран, так. Да. Так, Кате не мешайте. Начать Так, показ. так, а хорошо, а мне же нужно тогда так. Вот. Нет, вы весь экран сначала показываете, а потом уже откроете свою презентацию.
Так, поделиться. И что? Вот весь экран. И дальше. Так, начать показ там. Вот. Мы видим уже ваш рабочий стол, отлично. Да, можете свернуть этот браузер и открыть вашу презентацию. Так, да. Вот. Сейчас видно Да, презентацию? видим презентацию. Так, F5, начать показ слайдов, нажмите. Или слайд-шоу. Да, вот, отлично. Все. Но сейчас-то нам не надо, сейчас мы выйдем, да? Да, мы сейчас просто проверим, в каком она формате и как показывается. Так, сейчас я ее раскину. Так, остановить демонстрацию, а когда надо будет, да? Не, подождите, чуть-чуть подержите, я попробую просто у нас растянуть на полный экран ваш показ. А зачем нам больше-то? Ну, Катя, я сейчас просто тресну кого-то. Ну какого дьявола? Ну, а зачем глупости говорить? Опозорим. Уже опозорим. Спасибо. Кое-кто ее стащил. Ну все, можете закрыть пока доступ к экрану и показать, чтобы мы видели Так, вас. остановить демонстрацию, да? Да, нажмите остановить демонстрацию. Вот, отлично. Мы Так, видим а вас. когда надо будет включить, надо поделиться и все, да? Поделиться весь экран обязательно, intitly screen, и там начать показ. Хорошо. Катя, вы будете рулить показом. Собственно, нам там ничего и не нужно, на самом деле. Там нужен только одна заставка. Это лист нашего сайта. Я даже думаю, что мы это не сразу и покажем. Чего? Ждем-с. Катя, хватит там возиться, идите сюда.
Уважаемые коллеги, мы продолжаем, и сейчас мы сможем заслушать онлайн-выступление старшего научного сотрудника отдела библиографии и краеведения Балацкой Надежды Михайловны и ведущего библиографа отдела библиографии и краеведения Российской национальной библиотеки Трубиной Екатерины Игоревны Всероссийский конкурс краеведческих изданий библиотек «Авторский знак». Пожалуйста, на экран все внимание. Добрый день, коллеги. Я надеюсь, меня слышно хорошо. Очень рада хотя бы виртуальной встрече с коллегами из Республики Коми, ну и со всеми другими коллегами, которые нас слышат. И я хочу для начала напомнить о том, что является целью нашего конкурса, зачем мы вообще его создали в конце 2019 года, зачем мы придумали эту тяжелую, по-настоящему тяжелую работу. И я хочу сказать, что цель этого конкурса абсолютно практическая. Не праздник с раздачей наград, которые были бы приятны и поддержали бы как-то наших коллег, а, в общем, довольно серьезный инструмент, который должен помочь нам, ну, как-то резко улучшить качество краеведческой продукции. Можно сказать конкретнее. Можно сказать, что цель нашего конкурса – это показать очень отчетливо границу между хорошими и плохими изданиями. Вы удивитесь, в общем, мы понимаем, что с этим есть серьезные проблемы. Что еще конкретнее можно сказать? Это прежде всего мотивация подготовки действительно сильных и добротных краеведческих изданий. Это, как бы это сказать, придание чувства большей ответственности за плохие работы. Создание такой ситуации, когда составителю не спрятаться за библиотеку, а библиотеке не спрятаться за свою анонимность. Дальше, конечно, это методическая поддержка через комментирование, через отбор, через рецензирование и через демонстрацию лучших образцов. Не премину сказать здесь о том, о чем напомним мы еще с Екатериной Игоревной в конце, о том, что лучшие издания короткого списка, все выставлены у нас по результату прошлого конкурса в нашей электронной библиотеке в качестве коллекции. И это же будет сделано, эта коллекция будет пополнена и в этом году. Конечно, с другой стороны, это продвижение и реклама библиотек в качестве сильных издателей. И, разумеется, это возможности, ну, так сказать, популяризации, собственно, краеведческой информации, да, достойным образом. Надо показать, что библиотека умеет делать, и заинтересовать потенциальных партнеров в сотрудничестве с библиотеками вот в этом качестве. То есть вот все эти черты делают наш конкурс при любых его недостатках, которые неизбежны, об этом я сейчас скажу, делом жестким и честным. Мы можем ошибаться, мы видим свои ошибки. Мы их очень серьезно разбирали по итогам прошлого конкурса, и мы делаем все для того, чтобы этих ошибок было как можно меньше. Конкурс меняется, мы учимся. И вот ко второму конкурсу что мы сделали? Мы вообще-то об этом писали, но неплохо бы и напомнить. Во-первых, мы уточнили список номинаций. Для разгрузки неясной, нечеткой, сложной для нас самих популярной номинации мы унесли из нее справочные календари, вот календари знаменательных и памятных дат, которые имеют характер справочных изданий, давно уже ушли из библиографической номенклатуры в справочную. Мы перенесли их в номинацию справочных. Дальше. Более четко обозначили смысл номинации «Сборники». Мы сформулировали ее точнее, добавив туда сборники статей и монографии. Мы добавили монографии и не ошиблись, потому что то, что мы заметили на прошлом конкурсе, тенденция к созданию хороших краеведческих монографий именно в качестве продукта краеведческой деятельности библиотек, она продолжилась. Мы получили монографии и на этот конкурс, и надеемся, что эта линия продолжится и в будущем. И самое главное, что мы уточнили, что в данной номинации речь идет о научных публикациях. Мы провели четкую грань между сборниками научных статей, докладов и сборниками более или менее популярными, которые остались в номинации «Популярные издания». Дальше, что мы еще сделали? Мы уточнили, смягчили формулировку названия номинации. Она звучала как научно-справочные издания. Мы оставили просто справочные, потому что акцент здесь, в этой номинации, как раз не на научности,
а на добротности именно в справочном отношении. Не всегда это наука. Далее, что мы еще сделали? Мы подробно до всех мелочей, до самой крайней степени подробности расписали все требования по приему изданий на конкурс. Мы сделали чек-лист, понятный даже ребенку, который можно распечатать и галочками отметить, чтобы проверить себя в нашей тяжелой и утомительной профессиональной жизни, чтобы не ошибиться. Мы внесли изменения во внутренний регламент, который у нас существует с самого начала, в котором у нас прописан график работы нашей конкурсной комиссии и оргкомитета, все правила судейства, если можно так выразиться, для того, чтобы по возможности избежать ошибок при оценке. Мы продолжаем это делать. У нас сейчас уже есть несколько соображений о том, что мы еще можем сделать, чтобы пройти свою часть пути и максимально, как-то вот сделать конкурс действительно максимально полезным для нашего прекрасного и безнадежного дела. А теперь поговорим о другой стороне. У конкурса, как у любых такого рода вещей, есть две стороны. Вот я рассказала о той стороне, на которой конкурсная комиссия и оргкомитет. А теперь поговорим о другой, об участниках. Что мы обнаружили сейчас? Очень мало работ во всех номинациях, если сравнивать и с прошлым конкурсом, меньше. Но тут у нас было предположение о том, что, может быть, повлияло то, что в учетный период попадают тяжелые пандемийные 2 года, когда, в общем, библиотеки по многим причинам, скажем так, не могли завершить некоторые свои издания, не имели доступа к своим фондам. То есть обстоятельства в этом отношении делают понятно, почему в этом году, в этот раз изданий было меньше, чем в предыдущих. Но если мы соотносим с тем, сколько всего издается краеведческих изданий библиотеками, то, в общем, конечно, ситуация выглядит просто отчаянной. Мы не знаем, мы не можем сказать, выразить цифрами это соотношение во всех случаях, по всем 5 номинациям. Мы не знаем и даже не понимаем, как это узнать, сколько выходит в стране краеведческих сборников, издаваемых библиотеками, справочных изданий библиотек краеведческой проблематики, публикаторских и популярных. Нет таких данных, мы пока даже не понимаем, как их собрать. Но вот по указателям у нас цифры есть. Мы сейчас завершили первый этап очень серьезной работы по мониторингу краеведческих библиографических изданий центральных библиотек субъектов Российской Федерации. И вот по нашим данным, я думаю, что все-таки полным, за 2 года нашего учетного периода, то есть за 2020 и 2021, только центральными библиотеками субъектов Российской Федерации издано 459 краеведческих указателей. Это без мелочи, это без небольших списков, это без изданий меньше 100 названий. То есть это действительно серьезные работы, причем здесь считаются только оригинальные издания. Только без электронных копий, без электронных версий, то есть только оригинальные печатные или урожденные сетевые. Так вот, на конкурс вот из этих 459 изданий поступило из центральных библиотек 14, прописью 14. Мы с Екатериной Игоревной посчитали, это ровным счетом 3%. Да, и, значит, вот я хочу сказать, что мы не видим в этом не только ничего хорошего, мы видим в этом очень серьезную проблему. И это при всем нашем желании видеть больше работ на конкурсе для того, чтобы придать ему больше веса, чтобы он выглядел здорово. Проблема-то не в этом. Конкурс – это зеркало нашей работы. Значит, я бы хотела спросить всех, кто нас слышит сейчас. На секундочку задумайтесь, а что стало причиной? Если вы скажете, что жесткие условия конкурса, мы с Екатериной Игоревной с вами не согласимся, потому что практически получилось так, что условия мониторинга, граница отбора по мониторингу и граница отбора по нашему конкурсу совпадают. Что всего-то нужно было, о каких границах идет речь? Библиотека должна быть указана на титульном листе, объем должен составлять не менее 49 страниц, тираж для печатных не менее 100 экземпляров, а электронные издания должны быть доступны в сети. Ничего ужасного. Под эти условия попадают, я думаю, что громадное большинство из этих 459. Что случилось? В чем дело? Нам кажется,
что проблема ровно та, которая вызвала к жизни наш конкурс. Коллеги, рассеянные по всему, так сказать, по всему пространству нашей необъятной Родины, не видят себя на общем фоне издательской деятельности. В данном случае, скажем, применительно к указателям, мы не видим указателей других библиотек и не можем представить себе, что такое наши указатели, лучше ли они других, хуже ли они, плохи ли они, и делаются как обычно, или это все-таки что-то достойное конкурса. И вот здесь, да, мы можем понять эти сомнения. Мы сами, составители, авторы, мы можем понять эти сомнения. Но дело в том, что вот так замыкается порочный круг, который нам надо с вами разорвать. Чем больше изданий поступало бы на конкурс, чем больше мы видели бы их сами и показывали бы вам, тем точнее и отчетливее были бы наши общие представления о норме, о том, что ниже нормы, о том, что выше нормы. И тогда мы могли быть вместе, совместными усилиями как-то прорваться из этого порочного круга. Научиться не молчать про свои издания, научиться интересоваться их оценкой, научиться выходить из заезженной традиции собственной и смотреть, как что делают другие. Вот это первая наша беда. Я должна сказать только здесь попутно о хорошем. Республика Коми на общем фоне регионов выглядит лучше, чем многие другие. Она достаточно активна в отношении, ну, например, на прошлом конкурсе из республики поступило 7 изданий, в этом году 4, но я говорила уже о сравнении вот этих лет. Но надо сказать, что это общее свойство республик. Республики Якутия, Чувашия, Коми, Карелия вообще сейчас гораздо активнее в краеведении, в том числе и в издательской деятельности, чем очень многие регионы. Вероятно, влияет национальное самосознание растущее. Но вот, кстати, из республики Коми это были одни и те же централизованные библиотечные системы. Усть-Кулом, респект вам, коллеги, хорошие издания делаете. Эжва, в основном, да. И Троицко-Печорская ЦБС, которая попыталась в прошлом году и в прошлый раз, и почему-то не решилась в этот, а остальные, например, Корт-Кирос, который издает хорошие вещи, ну, почему-то вот нет. Хорошо, этот круг мы прошли. Какой следующий барьер не был взят или был взят очень плохо? Несмотря на все наши усилия, а я уже упоминала и о чек-листе, и о возможностях консультирования бесконечных, которые мы обеспечили участников конкурса, очень высокий уровень отсева на подступах к конкурсу. В этом году 13% всех заявленных изданий были сняты по причине несоответствия условиям конкурса. Если говорить о хорошем, я должна сказать, что в конкурсе 2020 года такого отсева было 26%. Это обнадеживает. Может быть, в 2024 году мы это число сведем к нулю. А пока опять легкое ощущение ужаса. Что с нами происходит? Почему специалисты в библиотеках не в состоянии прочитать небольшой чек-лист и проверить то, что они делают при отправке? Ну, это казенный вопрос. А вот теперь дальше. Вы подали работы на конкурс, вы прошли благополучно мимо отсева и попали в тот круг, который будет дальше рассмотрен. Следующая проблема – неправильное определение своей номинации. Но конкурсной комиссии пришлось на этот раз особенно много в соответствии с регламентом конкурса, по договоренности с заявителями, перекладывать издания, заявленные на одну номинацию, перекладывать в другую. И я бы сказала, что снова это не проблема утомительности этой работы для конкурсной комиссии и оргкомитета. Мы рады заниматься этим. А проблема снова в том, гораздо глубже, она заключается в том, что составители изданий, авторы изданий, когда готовят их, не понимают, что они делают. Неправильно выбирают не номинацию конкурса, а жанр и цели своих изданий. Мы сейчас, как в зеркале, видим эту проблему очень отчетливо. Но вот типичные ситуации. Например, уникальные материалы, совершенно новые, основанные на архивных разысканиях и собственных исследованиях, выкладываются как популярные издания и, соответственно, отрубаются все ссылки, отрубается тот аппарат, который был бы абсолютно необходим в публикаторской номинации или в качестве научной монографии. И все.
И это издание проваливается не только на конкурсе, оно проваливается в жизни, потому что люди лишили себя возможности заявить в свою библиотеку результаты своих трудов, достойным образом ввести эти сведения в научный оборот. Хорошо ли это? И наоборот, другой пример. Собираются серьезные, какие-то вот серьезные по источникам, редкие публикации произведений местного писателя. Надо бы подать как публикацию, потому что эти материалы собраны впервые. Ввести в оборот. Вместо этого в облегченном варианте в популярные. Об этом мы еще поговорим, когда будем говорить об этой номинации. Ну и так далее. Этих ошибок очень много, и для нас это очень тревожный звонок. Надеюсь, что вы тоже пометите себе это в ваших записях, если вы их делаете. Хорошо. Если пройдены все предыдущие фильтры, и вы попали в свою номинацию, все хорошо, не получится расслабиться, потому что дальше мы будем говорить о том, какие потери несут издания из-за недостатков качества. Очень хороший показатель – это число заявленных изданий, доля заявленных изданий, заявленных и допущенных к конкурсу, перешедших в длинный список. По нашим правилам в длинный список не попадают издания с грубыми ошибками, с явными ошибками. Ровно поэтому у нас в нашем конкурсе эту работу доверено делать рабочим группам по каждой номинации, там от 3 до 5 человек. Речь идет о грубых ошибках, условно говоря, об изданиях на 3. Длинный список проходит издания на хорошо и отлично. Так вот, по разным номинациям у нас остаются за бортом длинного списка, где-то больше половины изданий. В сборниках 53%, в указателях 57%, в популярных 56%, в справочных ровно половина. И только публикаторская номинация, самая немногочисленная, очевидно, на нее решаются уже те, кто решается, там всего 16% не попали в этот круг. Еще раз, это проблема качества. И вот теперь мы подробнее, немножко, коротко постараемся, подробно скажем, прошу прощения, не подробно, коротко скажем о том, какие, собственно говоря, проблемы возникали по разным номинациям. Я начну с одной из маленьких, вот как раз с публикаторской номинации, потому что там ситуация яснее всего. Это почти самый регламентированный класс изданий, которые приходят, самая регламентированная, что ли, область нашей конкурсной работы и, вообще говоря, издательской деятельности. Публикации краеведческих документов, редких и ценных, делаются ровно так же, коллеги, как публикации любых исторических документов в России. Когда вы встаете на этот путь, вы встаете под все те правила, которыми пользуются традиционно хорошие, добросовестные историки. Эти правила изданы, правила издания исторических документов в СССР, они не устарели ни разу, во всяком случае мы не слышали о том, чтобы к ним предъявляли претензии историки, и они годятся для ваших изданий точно так же. Если коротко, чего не хватает, то есть прописано, все известно, чего не хватает нашим краеведческим публикаторским изданиям. Во-первых, обязательного основательного предисловия и вступительной статьи со сведениями о самом документе или документах происхождения, подавания и так далее. То есть для этого тоже существует определенная схема, разработанная, не нужно придумывать. Нужно только понимать, что это не факультативная вещь. И чаще всего нет одной вещи очень важной – это комментирование текста. Требование обязательных комментариев по тексту не соблюдается даже теми, кто замечательно совершенно нашел автора для серьезного исследователя, для подготовки вступительной статьи, исследователя. Вот почему-то по этой причине целый ряд публикаторских изданий, в общем, не прошел дальше. И определенные требования к передаче текстов и воспроизведению изображений, очень бережные, очень скрупулезные, с подробными со сведениями об иллюстрациях и так далее. Вот это все, да, и последнее, чего не хватает здесь, это обязательность вспомогательного аппарата, действительно научного вспомогательного аппарата. Причем, например, если включаются именные указатели, то они должны быть комментированными. Все эти правила хорошо известны,
Ну и, в общем, элементарно посмотреть просто хорошие, добротные публикаторские издания нашей же электронной библиотеки в этой коллекции. И эта задача решается. И теперь дальше, вторая номинация, о которой хотелось бы сказать. Если это сборник, то там тоже правила абсолютно понятны. То есть сборник, опять-таки, здесь очень важно понимать, что не существует краеведческих сборников, как сборников второго сорта. Об этом я написала большую статью, большой обзор в предыдущем нашем сборнике петрозаводском. И там, если не ошибаюсь, 13 позиций, которые очень четко отделяют хороший сборник от плохого. Очень четко, понятно, тоже как по чек-листу можно пройтись и проверить, что здесь обязательно. Абсолютно ясные требования к редактированию, скажем, правильно определенная мера ответственности библиотеки за содержание сборника. Обязательность отбора публикаций, обязательность ответственности за библиографический аппарат, обязательность ответственности за недопущение грубых ошибок в тексте, которые можно предотвратить, обязательность метаданных, как положено в хороших сборниках, обязательность достаточно подробных сведений об ответственности и так далее. 13 позиций, которые легко выполняются в любой библиотеке, тем более в библиотеке. Опять-таки нет проблемы посмотреть, как это делают серьезные издания. Тут очень много провалов. Дальше. Следующая номинация у нас справочная. Но по справочным тоже я бы сказала, что достаточно ясный круг требований, которые не выполняются или выполняются неправильно. Прежде всего, это грамотная структура самой справки. Энциклопедическая, на минуточку, вполне подходит. Да, мы с вами видим все энциклопедии, знаем. Это правильно, достаточно полно определенный круг источников. Это, вообще говоря, для многих почему-то новость, это наличие ссылок на источники в справочном издании. Это стилистика правильная, да, для этих изданий. Это наличие иллюстративных материалов, которые абсолютно необходимы, в данном случае не для красоты, а в качестве тоже одного из источников информации. Введение в оборот иллюстраций, имеющих справочное значение. Следующая, популярная номинация. Вот здесь, конечно, сложнее, почти сложнее всего. Самую сложную номинацию я оставлю на потом, на конец этого разговора. Что с популярными? С популярными для нас это была самая сложная номинация, потому что здесь как раз никаких жестких требований нет. Здесь есть почти органолептически определяемое на вкус, на запах, на слух, если хотите, ощущение соответствия издания своему популярному назначению. Но прежде всего это выбор темы, которая действительно интересна широким кругам населения, да, широким кругам читателей потенциально. Это выбор темы. Библиотеки очень часто ошибаются в том, что выбирают темы, которые интересны им самим. Библиотека издает в популярной номинации книжку про себя любимую и пишет ее так, чтобы интересно было читать настоящим, а иногда и бывшим сотрудникам этой библиотечной системы или этой библиотеки. Второе – это стиль изложения. У нас в конкурсе, вы обратите внимание, в этом конкурсе в число победителей вошло издание «Тихие улицы». Это наше питерское издание, одно из наших районных библиотек. Я хочу вам сказать, что это издание, почему оно прошло туда? Да потому что оно написано хорошо, элементарно изложено хорошо, не казенным языком, приятно, интересно, увлекательно. Вот это очень важная вещь. Что еще нам казалось важным в популярных изданиях? Естественно, разумеется, большое количество хорошо и правильно подобранных иллюстраций, увеличивающие, так сказать, привлекательность издания и облегчающее восприятие. Вот такие вещи для нас были важны в этих популярных изданиях.
Да, естественно, конечно, есть популярное издание «Путеводитель», то, разумеется, карта. И если есть, разумеется, ссылки должны быть оформлены так, чтобы они были доступны читателям. А вот теперь, да, ну, различные технические там уловки нам очень понравились, да, 3D-туры, например, но это уже речь о деталях. И теперь мы подступаемся к самой тяжелой номинации, это библиографическая. Почему к самой тяжелой? Если во всех случаях остальных либо самостоятельно, либо с помощью привлеченных к изданию писателей, журналистов, людей, владеющих слогом, можно решить проблему сравнительно быстро, да, она такая понятная, очевидная, решаемая, то с указателями проблема в том, что указатель, как мы все с вами знаем, мы с вами все так или иначе библиографы, это штука живая и предельно сложная. Указатель нужно уметь выращивать. Нельзя перемениться в качестве составителя библиографических указателей в одночасье, просто прочитав правила. Нужно в них въехать, нужно в них вложиться, и нужно их вложить внутрь. Даже не знаю, не уверена, что только в голову. И поэтому здесь у нас больше всего было проблем. И здесь нам кажется, что указателями мы будем заниматься и дальше специально, очень внимательно, потому что мы совсем не уверены, что к следующему конкурсу мы получим указатели классом выше. Разве что просто поступит больше хороших указателей. Какие проблемы здесь? Да практически все. Ошибки в выборе цели указателя. То есть материал, проблемная ситуация требовала другого. Ошибки в определении круга источников, как правило, недостаточно. Ошибки в выборе структуры издания на первых и вторых уровнях вложенности. Ошибки в определении формулы библиографической записи. Многочисленнейшие ошибки в аннотировании, очевидно непобедимые, потому что, видимо, это как дар, или есть, или нет, или учится из-под руки достаточно долго. Ошибки во вспомогательном аппарате просто почти в каждом. Даже в победившем в этой номинации указателе авторефератов диссертаций, изданном нашими коллегами из Якутии, против всех правил сделан и предметный, и географический ключ. Этот указатель оказался лучше всех, но даже он не может быть эталоном, потому что эти ошибки, в общем, проникли и на этот уровень. Что еще с библиографическими указателями? Ну, пожалуй, вот в основном так. Называть конкретные проблемы. Но если спросите, я надеюсь, что мы вот уже будем сейчас готовы уже как-то завершить монолог. Да, вот сейчас мы, пожалуй, покажем то, что могло бы быть презентацией. Видно, коллеги? Так. Видно. Так. Нажмите «Поделиться». Значит, вот это была тема нашего выступления, а вот сейчас мы покажем, что... Мы не видим вашу видно. презентацию. Да. Нажмите «Поделиться» сначала кнопку. Хорошо, сейчас. Так. Сейчас, одну секунду, поделиться. Да, Там выберите весь скрин, entity screen. Весь экран. Да. И начать Так. показ. Так, теперь видно? Нет, не видно. Начать показ вы нажали? Да, начать показ, F5. Нет. После «Поделиться» в самом Сбере еще. Так. «Поделиться». После «Поделиться», да. Да, потом весь экран. И потом начать показ. Так, и F5. Нет. Да, вы не показываете Вот нам теперь. весь экран. Нет. Сейчас не видим мы. Давайте нажмите. Так, теперь видно? Нет, не видно. Мы не видим вас. Алло. Нет, не видно. Нажмите «Поделиться». Так, теперь видно? Нет, в веб-камеру видно. Нажмите «Поделиться». Так. Потом весь экран, чтобы выбрано было. Не выбирая презентацию, просто весь экран. И Да. начать показ. Опять поделиться. Не, вы, наверное, не в Сбере. Вы в Сбере ведь вы нажимаете кнопку «Поделиться»?
Да. Что у вас там он прилагает? Сейчас еще Он раз. Да. предлагает окна, которые показать. После кнопки «Поделиться» А окно? Вот. окно. Вот Вы так сначала все... Теперь видно? Ну, хотя бы так, ладно. Нет, оно не будет показывать. Видно или нет? Не, видно, но видно это с PowerPoint презентация. То есть Так, переключайтесь. это и есть презентация Нет, PowerPoint. мы видим с интерфейсом, мы не видим пока слайдов. То есть вы нам показали окно не то окно, которое надо. Но хотя бы так вы переключайтесь, мы будем видеть. Хорошо. Значит, так, собственно, вот мы хотели показать теперь, где размещены наши сведения о нашем конкурсе. Вы видно, да? Значит, посмотрите, пожалуйста, что можно делать от конкурса до конкурса. Вот у нас есть своя страница в разделе профессионалам библиотечного дела на сайте РНБ. И здесь, обратите внимание, в архиве весь комплект, все материалы конкурса прошлого, в том числе и прямой доступ в электронную коллекцию изданий финалистов, и отсюда можно прямо все материалы, вся история. Ровно так же это будет выглядеть по итогам этого конкурса мы очень скоро уже выложим. Но вот положение о конкурсе, и там мы сейчас не стали уже это открывать, там вы найдете все чек-листы, все правила, все консультации по поводу того, как оформлять участие в конкурсе и так далее. В новостях конкурса вся хроника наших действий, всего конкурса. Конкурс идет очень долго, он идет с 1 февраля, начинается и для нас сразу, и кончается, собственно говоря, вот с очередным семинаром. Но дальше у нас здесь, собственно, мы хотели показать, если было бы время и были бы вопросы, работы призеры. Да, еще я хотела вот что сказать, прошу прощения. У нас в этом году первый раз мы показали, а награждали уже в прошлом году. Хотела бы я сделать акцент на том, что называется у нас спецдипломы. Значит, у нас, я уже говорила, у нас очень жесткий, черствый конкурс, без фейерверков в каком-то смысле. И у нас, кроме того, что есть призеры, их на этот раз 16, кроме того, что есть 10 финалистов, которые не попали в призеры, но, так сказать, наши финалисты, я думаю, могли бы быть приравнены к людям, которые получили первые места в других наших профессиональных конкурсах. А вот спецдипломы. Спецдипломами по условиям нашего конкурса могут быть награждены издания, даже не вышедшие в длинный список. В тех случаях, когда какая-то грубая ошибка помешала им выйти в этот длинный список, но при этом в этом издании его создателями были сделаны какие-то очень важные вещи, очень серьезные, которые нужно отметить. То есть спецдипломы – это не награда, строго говоря. Это очень серьезное предупреждение составителям этих работ о том, чтобы они задумались над своими изданиями. Им есть за что бороться дальше. Вот у нас здесь 10 таких изданий. И важно, я бы хотела обратить ваше внимание на то, что у нас в каждом случае глубоко продуманная конкретная формулировка для конкретной данной библиотеки, для данного издания. Они очень серьезно обдумываются, и мы придаем этому большое значение. Ну вот, пожалуй, все, что мы хотели сказать в основном. Вот они тут, у нас 10 их. Вот. Нет, ну, пожалуй, не будем. Я думаю, что мы и так довольно долго говорили. Скажите, пожалуйста, да, значит, скажите, пожалуйста, сейчас я последнюю, пожалуй, покажу. Вот, да. Адрес, здесь адрес нашей странички конкурса. Вот, и вот теперь я возвращаюсь обратно. Вот, и мы надеемся на вопросы. Мы надеемся на то, что вас заинтересовала наша тема. И благодарим за внимание, конечно. Надежда Михайловна, огромное вам спасибо.
за очень познавательный рассказ в курс дела о конкурсе, о Всероссийском конкурсе «Авторский знак». Уважаемые коллеги, возможно, есть какие-то вопросы. Если есть, я приглашаю вас к себе или вам дам микрофон. Не хотите ничего спросить, пока есть такая возможность. Ну вот скромные у нас, к сожалению, коллеги. Надежда Михайловна, очень надеюсь, что в частном порядке будут вас беспокоить. Люди скромные мы. Мы очень надеемся тоже на это. И я бы хотела сказать, я уже упоминала о том, что мы рецензируем. Любая библиотека, которая подала свое издание на конкурс, независимо от того, прошла она в длинный список или не прошла, прошла ли в короткий или не прошла и так далее, может попросить сообщить, что она хотела бы получить рецензию на свое издание. Мы сделаем обязательно и делали по результатам прошлого конкурса, но единственное условие – для нас, для всех, для членов конкурсной комиссии, эта работа глубоко, так сказать, вечерняя и ночная, после того, как переделаны срочные дела, от которых нас никто не освобождает. Мы не обещаем, что сделаем это, скажем, быстро в течение месяца, но сделаем, ну, скажем, в течение пары месяцев. Я думаю, что сделаем. Мы уже начали раздавать такие задания членам конкурсной комиссии. Екатерина Игоревна, как руководитель оргкомитета. Ну, не знаю, нам кажется, что, может быть, это полезно. Конечно, это очень полезно. Спасибо вам огромное, познавательно. Сил, терпения и огромное спасибо, что вы организуете, делаете такие конкурсы. Нам было очень Всего интересно. доброго, коллеги. Всего Спасибо хорошего. вам. Да, и вам тоже. Ну а мы продолжаем наш семинар, и следующее выступление заведующей информационно-библиографическим отделом Российской национальной библиотеки Веденяпиной Надежды Игоревны. Ее тема доклада «Новые формы работы в информационно-библиографическом обслуживании». Так, это нет, это Андрей. Коллеги, я постараюсь быть, во-первых, краткой, а во-вторых, я человек... Ага, спасибо. Вот, я немножко вернусь к докладу Натальи Константиновны. Она описывала вам очень так академично, долго историю от царя Гороха, и там у нее в середине доклада были такие вот квадратики. Налево пойдешь, отдел библиографии и краеведения найдешь, а вниз пойдешь, как бы ниже плинтуса, то, собственно, меня найдешь. И, значит, еще раз прочерчу историю вопроса. 1 октября 1918 года было организовано справочное бюро. Это справочное бюро, буквально там же в 2018 году у нас сохранился журнал в архиве нашей библиотеки учета письменных запросов, вот там под номером 3, значит, первый в истории справочно-библиографического, оно же информационно-библиографическое обслуживание, тематический запрос. И вот в 1952 году мы разошлись, как в море корабли, значит, на печатные работы, которыми занялась Наталья Константиновна и ее предки, а мы пошли на обслуживание читателей в режиме запрос-ответ, и это уже я и мои предки. И еще добавлю, просто в практике это обычно всегда вызывает какую-то оторопь. У нас вообще мы все то справочно-библиографически, то информационно-библиографически называемся, мы очень похожи. На самом деле, по факту, мы имеем очень разную практику. Так вот, дополнительно еще одна дата. В 1957 году уже из нас, из режима запрос-ответ, ушел фонд. То есть справочный фонд у нас в Российской национальной библиотеке подчиняется не информационно-библиографическому отделу, а находится в системе основных фондов, в отделе фондов и обслуживания. Вот так. То есть вот я стою перед вами, простая русская женщина, лишенная и печатных работ, и фондов. То есть вот я вам сейчас опишу, что у меня осталось.
Вот, потому что вот название такое красивое, новые формы, наши проформы, но тем не менее новое – это то, что старое, но то, что работает. Вот. Но у меня доклад как бы с новья, ну, в общем, вот такую, как бы, не знаю, насколько интригу, насколько я вас запутала, заложила. Ну, и сейчас потихонечку пойдем. Значит, работаю я в режиме обслуживания запрос-ответ. То есть мы сейчас будем с вами говорить об обслуживании читателей. Читателей я понимаю широко, потому что я как ретроград и вообще нехороший человек, я не очень люблю слово «пользователи», я всех называю читателями, просто те, которые в виртуальной среде, они до нас пока не дошли. И они, в принципе, довольно часто доходят, потому что, ну, нет границы, никто им не может запретить, даже если они находятся на другом конце света, до нас дойти. И такие случаи бывают, когда ты общаешься в виртуальной среде долго с человеком, а потом, опаньки, вот он. Хорошо, если с шоколадкой. Вот. Значит, мы занимаемся, во-первых, отраслевым обслуживанием тематической справки. Это я себе шпаргалку просто написала. Адресными уточняющими справками и помощь в электронном заказе, потому что у нас уже сейчас большинство фонда, вот уточню для тех, кто плохо знает нашу гигантскую, огромную, разветвленную Российскую национальную библиотеку, что у нас практически 40 миллионов единиц хранения. То есть у нас электронный заказ уже на большую часть наиболее спрашиваемого фонда. А что у нас наиболее спрашиваемое? Люди читают на русских, ну хорошо, если на европейских, иностранных. То есть у нас электронный заказ на всю русскую книгу, исключая редкую книгу. Редкая книга у нас в Российской национальной библиотеке – это то, что до смерти Петра I, хорошо запоминается, до 1725 года, про русскую говорю. Значит, вот остальное у нас это то, что в основном фонде, то, что вот хранилище, оно же выдавалище. Вот, это, кстати, термин «выдавалище» я услышала еще в юности своей. Я вообще работаю в этом аду с 1986 года. Вот. С 2013-го я совсем пала низко, потому что я стала заведовать информационно-библиографическим отделом. Вот. Думаю, что скоро жизнь моя, наверное, закончится в этом кошмарном месте. То есть мы электронным заказом тоже помогаем читателю пользоваться. Да, ну и на иностранную, европейскую, худо-бедно все-таки на европейских языках, исключая, вот поклонюсь, финно-угорский, это для меня, вот, что я не могу уразуметь, это финно-угорские языки. Вот на них читают немного, но тоже читают, на финском, конечно, в основном. Вот электронный заказ у нас на европейскую книгу, которая поступила с 1941-го. Вот так вот. Значит, электронным заказом помогаем. Доступ к ресурсам подписным – это тоже у меня. Ну и, соответственно, различные формы, о которых мы уже чуть дальше поговорим. Вот, мне даже удалось перелистнуть. Это наш справочный зал, но мы вообще разветвлены на два адреса, на Московском и вот это вот в нашем главном здании, это у нас вот справочный зал, а то, что стоит вот по верхам, это как раз центральная справочная библиотека, которая историческими волнами прибила к нам, но формально она подчиняется не нам. А вот эти вот там такие кругленькие столики скругленные, вот это вот наши сотрудники, вот там светятся компьютеры вдалеке, это у нас доступ к подписным ресурсам. Но это я вам как бы преамбулу сказала, а дальше я думаю, что у нас дело с вами пойдет быстрее, потому что я начну, наверное, с самого нового, что у нас появилось вот в этой системе, которая существует с 1918 года. И это у нас онлайн-консультант. Это у нас только с июля 2014 года появилось на сайте, это тоже мои сотрудники делают. И на всех страницах сайта у нас такая штучечка, вот если вы посмотрите на слайд, зелененькое слева пятнышко, это онлайн-консультант. Так как он на всех страницах сайта, вопросы самые разные. В основном, конечно же, в режиме чата мы отвечаем на вопросы, как пройти в библиотеку. Естественно, мы не можем составить какие-то тематические списки. То есть задача этого онлайн-консультанта – это быстро объяснить, дать контакт,
куда направиться, ну или очень часто обращаются именно с тем, чем мы занимаемся, то есть не получается электронный заказ и все. И вот с этим можно как-то быстро разобраться. Тут у нас форма, которую видит читатель с самого начала. А вот тут у нас, собственно говоря, всякие другие веселые картинки. Вот в серединке висит это маленький такой диалог из последнего. И вот тут написаны обжигающие совершенно речи про то, что у нас вот эта система работает все часы работы библиотеки. Я очень завидую вот этой библиотеке, в которой нахожусь, потому что мы работаем с 9 до 21 по будним дням и с 11 до 19 по субботам и воскресеньям. Выходных в нашей библиотеке нет. Ну, их просто не существует в природе. У нас есть санитарный день один в месяц. Что касается вот этой не очень понятной надписи «В нерабочие ночные праздничные часы ответы даются по электронной почте». Это не означает, что ночью кто-то сидит и отвечает по электронной почте, а это означает, что вот эта штука у нас работает в режиме светофора. Вот она зеленая, когда библиотека работает, и она красная, когда библиотека не работает. И вот когда она красная, человек нажимает, и он видит возможность отправить письмо. И ему ответ придет на его электронную почту, естественно, когда придет сотрудник. Это, в принципе, уже чаты, вот эти онлайн-консультанты, они в очень многих библиотеках, в частности, у нас в городе библиотека имени Маяковского городская, они разными продуктами пользуются. Этот вот продукт, тут даже есть такое, видите, вот там сделан скриншот с технологической части, и там такой вот улыбающийся товарищ, это система MiBU, она бесплатная. У нас вот она работает с 2014 года, в принципе, худо-бедно работает. Их много предлагается, некоторые платные, некоторые бесплатные. Мы выбрали вот эту, и мы еще вот мне в ней что нравится, что она не мешает людям работать. Вот когда заходишь на библиотеку или куда-нибудь, а тебя бесконечно вылетает какая-то фигня, и в ней написано «Я Лариса», если у вас есть вопросы, обратитесь ко мне. Ну захочу, обращусь. И вот она так интеллигентненько засунутая, она перед вами не всплывает, когда вы задержались на странице, и не навязывает своих услуг. Так, про ПО я сказала, про это я сказала. Значит, как у нас еще что хорошо в этой штуке, что у нее очень приличная вот статистика, и есть возможность прочесть, то есть там архив, можно прочесть, что отвечали, что не отвечали. Единственное, что вот ответы по электронной почте сюда не попадают, то есть их в архиве нет. А так вот обратите внимание на эти палочки, это у нас график. Как спрашивалось это, вообще в 2017-2018 году, видите, был пик, и у нас даже возникла мысль, что она составит конкуренцию виртуальной службе. На самом деле, потом, видите, все стабилизировалось, но что самое странное, естественно, она работала только в режиме вопросов, ответов по электронной почте во время карантина нашего в 2020 году, который был довольно длительным, но это, в принципе, очень мало сказалось на спросе. Но вот сейчас я думаю, что вот это вот у нас палочка короткая, но у нас впереди еще практически квартал, ну, наверное, вот на таком вот уровне. То есть она заняла свою нишу, виртуалка свою, а они, вот эта вот штука, она свою. Так, теперь тоже новацию уже последних лет, мы ее тоже довольно часто показывали, это внутренняя вещь. По сути, это то, что называется CRM, то есть это система учета клиентских запросов. У нас она называется... Мы ее обычно называем СУБД, но у нас в СУБД много чего. Вот это вот ИБО-запрос называется. Чем это отличается от архива, например, виртуальной справочной службы? Мы сюда учитываем все, что получаем по почте бумажной, бумаги мы сканируем, запросы из дирекции. Если нас просят подготовить список для выставки, вот это вот все. У нас вообще в нашем отделе фонд выполненных запросов, мы его так называем, на самом деле вы знаете, что это фонд неопубликованных библиографических пособий.
наверное, знаете лучше меня, потому что я по образованию не библиотекарь. Так вот, у нас этот фонд выполненных запросов хранится с 1900, на минуточку, 25 года. А вот это на современном этапе, вот он такой. Это удобно, потому что я сейчас вам немножко дальше покажу, что мы, собственно говоря, все это в виде архива храним и видим, кто сделал, когда сделал, можем вернуть, можем вытащить, переслать кому-то, то есть для использования дальнейшего. Вот так вот это выглядит система самого учета. Вот красненьким выделено то, что это просто делал скриншот человек, это ее группы, как бы то, что вот выделено красненьким. Видите, тут статус есть, распределен, не распределен, ждет утверждения. Единственное, я признаю, что мы зачистили отсюда фамилии, потому что там, где распределен, там фамилия. Но дальше мы не зачистили, я вам покажу. Потому что это, в принципе, личные данные, но кое-что еще мы потом, я вам покажу, что зачистили. То есть вот видно дата, когда ее ввели. Видите, здесь всякие штуки. Мы стараемся учесть максимально, чтобы видеть, собственно говоря, свою работу, и видеть, кто ее задерживает, кто ее не задерживает. Вот так выглядит статистика. Видите, что, в принципе, за год таких запросов скапливается относительно немного. По группам есть возможность статистику посмотреть, по людям. А вот так вот выполнен этот запрос был в результате. И видите, вот тут есть вот такой JPEG-файл, а есть ответ. Это был запрос нам из дирекции передан, и он бумажный. Соответственно, мы его туда загрузили, а девушка, которая сделала вот этот ответ, док. Это, видите, информация об игуменье Христине, архимандрита Варлаама, и дальше был его адрес, естественно, электронной почте написан. В смысле, в реальности он написан, но мы решили, что мы его все-таки почистим, потому что это личные данные. Адрес игумена Варлаама, он нас потом благословил, мы долго искали ему, как обращаться к этому самому, не помню, преподобный отец или что-то в этом духе. В общем, мы получили благословение за выполнение этого запроса. А вот так вот это выглядит в системе учета. По электронке мы ему отправили результат. Так, мы как бы с вами на машине времени немножко идем в сторону более привычного. Виртуальная справочная служба у нас существует в библиотеке с 2004 года. И видите, что за это время мы более 46 тысяч запросов выполнили. И вот там вот стоит такое предельное количество запросов, то есть 25, оно не выбирается. Мы просто отодвинули максимально. Сейчас я вам объясню немножко, почему и как это случилось. Тоже сейчас покажу, как это выглядит изнутри. Значит, вот текущие запросы на тот момент, когда делался скриншот. Но тут фамилия исполнителя присутствует. Соответственно, тематический разброс самый разный. И да, у нас в нашем отделе есть выделенная группа, которая занимается виртуальной, но вот даже среди этих 4 запросов один человек к этой группе не относится, это отраслевая группа техники и медико-биологических наук. То есть у нас, в принципе, запросы, которые требуют участия специалистов, распространяются по всему отделу. Вот так это выглядит в архиве выполненных запросов. Его уже показывала Наталья Константиновна. А есть там еще такая, это на самом деле внизу, просто отдельно мы выделили, чтобы видно было. Там можно оставлять комментарии. Но вот это там, где люди ставят идеально, это часто очень случается. Комментировать, иногда даже развернуто комментировать. Вот здесь весь комментарий – это большое спасибо. Это я просто показываю, что вот такая опция в нашей виртуалке тоже есть. Вот что система учета запросов, что наша виртуалка – это наша собственная разработка программная. Вот так выглядит статистика по работе службы. И вот здесь, пожалуй, я хочу сказать насчет графика, что, как это не странно, видите, там был резкий сброс,
И у нас человек, который возглавляет виртуальную службу, она очень переживала, что это запрос оттянул онлайн-консультант. А потом началась пандемия. И вы видите, что как раз в 2020 году мы резко пошли вверх. И вот как это ни парадоксально, вот такие вот трагические события, вызовы времени, они иногда приводят для нас к положительному результату. Ну, естественно, естественно, виртуальная справочная служба работала, когда мы были закрыты на карантин. Но у нас была такая задумка, пока мы еще не закрылись на карантин, была идея такая, что мы будем работать, а читателей пускать не будут. И мы предложили читателям виртуальной справочной службы, что мы будем, во-первых, работать без выходных, то есть принимать запросы без выходных, и мы будем смотреть девизу, чего по положению справочной службы мы никогда не делали. И вот на нас, естественно, в первые вот эти дни, пока читатели не могли к нам попасть, а мы еще были на рабочих местах, повалили запросы людей, которым надо уточнить страницы, выяснить, есть ли там материал. И мы стали это делать, и после того, как мы вернулись с карантина, мы это оставили в виртуалке. То есть мы просто ходим на место. Но вы представляете, что в наших многомиллионных фондах это, в общем, достаточно такой объемный вид работы. И я думаю, что не в последнюю очередь вот это, что мы стали как бы глубже вникать и делать какие-то вот такие редакторские вещи. Там, кстати сказать, очень много вопросов задают по библиографическому описанию, но это у нас Александра Николаевна Дока, она вам все расскажет, Андреева. И любую консультацию тоже даст, вы ей пишите. Вот, значит, это что касается нашей виртуалки. Кроме своей виртуальной справочной службы, мы еще нашим отделом поддерживаем проект корпорации служб универсальных научных библиотек. Если та виртуалка была сделана в 2004, это в 2007. И в апреле текущего года торжественно отметили 15-летие. Кстати, совершенно мне непонятно, почему я нахожусь в Центральной библиотеке региона, которая не является участником нашей доблестной корпорации. Ай-яй-яй. А вот кто участники, я вам покажу. Вот здесь, значит, 33 библиотеки у нас входят сейчас в эту корпорацию. Корпорация, она состоит в чем? Во-первых, это методическое объединение, а во-вторых, это как бы дополнительная такая опция, она не исключает существование своей справочной службы, но она распределяет запросы как бы централизованно. То есть у нас очень часто поступает из другого региона какого-то. Вот если вы обратили внимание на слайд с нашей виртуалкой, там есть странные вещи, там не петербуржцы спрашивают. Как ни странно, очень часто спрашивают москвичи при существовании виртуальной справочной службы РГБ. Вот. А здесь вот вы видите, что кроме национальных библиотек российских регионов, кроме универсальных областных научных библиотек, здесь еще, например, присутствует Национальная академическая библиотека Республики Казахстан и Национальная библиотека Белоруссии. То есть наш проект – это уже международный проект. И вот сейчас у нас мы начинаем коммуницировать с коллегами, у нас с нашей библиотекой заключен договор. Мы впервые, у нас такой эксперимент на живых библиографах, мы приняли коллективного члена, и как это не смешно звучит, это объединение библиотек Москвы. То есть вот мы приняли сюда библиотеки Москвы, и они у нас будут как бы отдельным модулем, но вот это вот сейчас то есть согласование прошло, договоры все подписаны, исполнители уже выбраны, значит, уже технология прописана, теперь осталось только вот начать и реализовать, то есть уже обучиться и начать работать.
Теперь немножко из виртуальной среды переместимся как бы к реальному подразделению внутри нашего отдела, но в принципе тоже очень много делающего для удаленных наших заказчиков. Это у нас структура, которая выполняет запросы на дополнительное библиографическое обслуживание, в частности, редактирование по ГОСТу. Мы, естественно, за это деньги берем. Вот. Для этого у нас существует информационно-сервисный центр, и у них договоры с организациями на информационное обслуживание, на выгрузку статей и так далее. Но вот что я хочу сказать, что если пандемия помогла нам выбраться на какие-то новые рубежи с нашей виртуальной справочной службой, то вот сейчас здесь у нас, конечно, трудности, потому что, ну, не знаю, тайна это или нет, но где-то за год мы по плану должны зарабатывать где-то 800 тысяч за год. И у нас сейчас снижается, то есть план мы явно не выполним, потому что у нас, например, из-за ограничений последних месяцев в работе платежных систем с зарубежными партнерами, у нас же были заказчики из-за рубежа, вот они, например, оплатить не могут. То есть у нас определенные, конечно, трудности с этим. Также мы обслуживаем ресурсами. В частности, у нас отдельная есть структура, которая обслуживает справочно-правовыми системами. С 2007 в новом здании, с 1999 вообще организован у нас Центр правовой информации. Но мы к этому месту еще немножко вернемся, когда будем во второй части говорить о информационной культуре. И тоже наш отдел осуществляет доступ к подписным ресурсам. Ну, если говорить о каком-то нынешней ситуации, то хочу вам сказать, что у нас, ну, во-первых, опять же, с пандемией у нас увеличилось количество удаленных запросов на скачивание статей, и, соответственно, с оплатой через Сбербанк они оплачивают. Вот. И что касается последних, опять же, месяцев и санкций. У нас сейчас в последние, наверное, года два основное количество подписных ресурсов идет по национальной подписке. И в национальной подписке все, в общем-то, неплохо. Основную базу ресурсную мы сохранили. В частности, вот сейчас у нас в библиотеке нами совместно с отделом комплектования идет отбор электронных книг из Эльзевира. Но, тем не менее, многие даже зарубежные партнеры, они сохраняют контакты не с нами, а с РФФИ. У нас теперь же национальная подписка идет через РФФИ. Но, тем не менее, вот даже на последнем заседании нам рекомендовали, чтобы имена этих доблестных людей и названия этих компаний ни в коем случае не попадали в СМИ, потому что у них могут быть проблемы на той стороне, вы понимаете. Но, тем не менее, как это ни парадоксально, немножко как бы уровень сохраняется. Теперь хочу сказать немного о том, что мы тоже обслуживаем через социальные сети. Через социальные сети у нас более-менее хорошее количество вопросов только в двух социальных сетях. Но опять же, о социальных сетях мы с вами поговорим во второй части, когда будем говорить о информационной культуре. Во-первых, у нас есть тема, она, видите, вот скриншот сделан, я спорила долго, но решили все-таки сделать скриншот начала. 2012 год, у нас в 2012 году появилась группа ВКонтакте.
И вот почти сразу я там завела тему вопроса библиографу. Очень была спрашиваемая тема. Сейчас я знаю, что на разных конференциях люди на серьезе говорят о том, что у них очень много запросов. Я не знаю. На самом деле очень мало стало запросов через социальные сети. Мы пытались ВКонтакте открыть, сейчас все открывают сообщения. Так вот, в сообщении это в основном то, что я бы назвала спамом. Это разные предложения каких-то людей о сотрудничестве, о чем-то, о том-то. Библиографических вопросов стало очень мало. Через социальные сети более-менее у нас есть в телеграмму отдела газет, и вот там в чате более-менее попадают среди всего мусора иногда и библиографические вопросы. Ну вот в частности, даже там о доступе, по-моему, здесь как раз нет, это «Крымский вестник», где-то был еще о доступе к ИСТВью и так далее. Вот там вот более-менее это попадает. Вот, перед тем, как повесить слайд со своим имейлом, я хочу сказать, значит, я уже кучу спойлеров дала того, что будет у нас после перерыва. Значит, немножко я поговорю об информационной культуре, но так как вы же понимаете, что информационная культура или есть, или нет, мы ее слегка ужмем, потому что Елена Александровна Нестерова настоятельно вчера просила у Ирины Салиховны Галеевой рассказать про материалы о Республике Коми в электронной библиотеке. Поэтому я ужму информационную культуру и часть этого времени уделю на тему ресурсов вот, ваших региональных, какие есть в электронной библиотеке. Опять же, сразу хочу предупредить, что я сделала презентацию, чтобы не заморачиваться с онлайном. Если что, можете задавать нам вопросы, потому что кто лучше ищет в каталоге, если не библиографы, поисковики. Вот. Я там специально, буквально пунктиром уделю внимание каким-то вот, ну как бы это сказать, как коллеги из РГБ в свое время это называли хинты и лайфхаки. Вот буквально несколько штучек я вам покажу. Понятно, что там уж надо искать. Я вам просто покажу, в каких коллекциях обязательно надо искать и с чем вы там можете столкнуться. Ну вот, собственно говоря, я думаю, что я почти уложилась. Вот. До встречи после перерыва. Уважаемые коллеги, сейчас у нас объявляется перерыв на обед ровно на час. В 14:45 мы продолжим. Пожалуйста, подходите.
check out for an hour or two. Let the devil tell me what to do. Oh, can you see, can you see, can you see what you've done to me? I thought it would be easier. I thought it would be easier. I thought it would be easier.
Коллеги, мы продолжаем наш семинар, и сейчас выступит Александра Николаевна Андреева, главный библиограф информационно-библиографического отдела Российской национальной библиотеки. Тема ее выступления – создание библиографического описания на электронные ресурсы сетевого распространения. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Вообще, для чего может потребоваться вам конкретно описание электронных ресурсов сетевого распространения? Во-первых, вам может потребоваться описать электронный ресурс, например, для списка, для путеводителя по электронным ресурсам. Иногда электронные ресурсы включают в библиографический указатель. Иногда электронные ресурсы являются объектами выставок. Соответственно, нужны этикетки. Или, например, если вы или ваша библиотека сделали электронный ресурс, то нужно его библиографическое описание, например, для отчета, для помещения на странице ресурса, чтобы ваши пользователи могли легко и непринужденно на ваш ресурс сослаться в своей публикации, к примеру. Точно так же должна быть корректно оформлена ссылка на сделанный вами или вашим подразделением ресурс в презентации, на конференции или в вашей же статье. Также вы можете столкнуться с библиографическим описанием электронного ресурса сетевого распространения при библиографическом редактировании чего-то списка, если вы выступаете библиографическим редактором. И тут уже может потребоваться целое расследование, если URL уже не работает, а требуется восстановить данные. Вообще библиографы, или библиографирующие лица, говоря языком ГОСТа, я буду говорить библиографы, да, могут рассматривать описание с 3 точек зрения, фактически в 3 ипостасях. Первое – это с точки зрения каталогизатора, хотя, конечно, мне встречалась точка зрения, что для каталогизаторов знать библиографическое описание, знать ГОСТ не обязательно, потому что они все равно вводят по полям, да, и поэтому понимать принципы составления в общем не требуется. Но, тем не менее, даже при вводе по полям встречаются ошибки вывода в электронных каталогах, когда, к примеру, не до конца отработана модель представления данных, и итоговое описание из тех самых полей генерируется с ошибками. Точно так же те же каталогизаторы могут писать статьи, могут описывать свои электронные ресурсы, и это делать не вполне корректно. Также библиограф может быть в ипостаси, собственно, библиографа, который занимается научно-вспомогательной библиографией и составляет список литературы, составляет библиографический указатель или какой-нибудь информационный ресурс. И библиограф может быть в ипостаси научного работника, когда он пишет статью, и ему нужно сослаться на тот или иной ресурс. Все 3 подхода имеют некоторые отличия. Преимущественно то, что я буду говорить дальше, я буду рассматривать описание электронных ресурсов сетевого распространения с точки зрения библиографа, который занимается научно-вспомогательной библиографией. ГОСТ R70100, о котором мы будем с вами сейчас говорить, он консолидированный и содержит единый подход к принципам библиографического описания всех видов ресурсов. Поэтому большая часть его положений затрагивает и электронные ресурсы. Однако электронные ресурсы по своему виду, по своему типу отличаются определенной спецификой. И вот эта вот специфика, к сожалению, в положениях ГОСТа прописана недостаточно. Также в ГОСТе встречаются некоторые разночтения между положениями ГОСТа и примерами. Поэтому эти примеры не всегда можно брать на вооружение без критического осмысления. Также очень важно помнить, что примеры, которые приводятся в ГОСТ в конце, и на которые обычно и ориентируются, составляя то или иное библиографическое описание, да, то есть как обычно, точнее не обычно, а часто действуют. Берут ГОСТ, отлистывают в конец, смотрят на примеры, ищут более-менее подходящий пример, делают по аналогии. Так вот, те примеры, они ориентированы
на издание государственной библиографии, базы и банков данных и электронных каталогов национальных библиотек. Это полное библиографическое описание, которое содержит весь набор обязательных, условно-обязательных и факультативных элементов. Для всех других целей, кроме вышеперечисленных, и для всех других задач подобное полное описание избыточно. И хотя, конечно, стандарт по правовому статусу является документом для добровольного применения, и юридически никто не обязывает библиотеки и библиотекарей использовать ГОСТ, но его использование – это осознанный выбор, который в том числе характеризует профессионализм специалистов и уровень конечного ресурса. И, конечно, безусловно, он облегчает использование этого ресурса, потому что сделанное по ГОСТу описание, оно сразу облегчает восприятие, оно дает максимум информации, которая необходима для того, чтобы, с одной стороны, получить представление о ресурсе, с другой стороны, чтобы верно этот ресурс идентифицировать. Самый главный принцип, на который мы опираемся, в своем выступлении я использую опыт информационно-библиографического отдела РНБ в основном. То есть те методические положения и те методические разработки, которые мы используем в своей работе, безусловно, опираясь на текст ГОСТа. Так вот, самый главный принцип, так сказать, аксиома. Значит, главное определить, зачем создается библиографическое описание и что библиограф хочет этим сказать. Вначале мы определяем, зачем мы делаем библиографическое описание, а уже из этого следует, как мы это библиографическое описание делаем. Для разных целей и задач возможны разные варианты описания, которые не противоречат ГОСТу. Нет какого-то эталонного одного варианта, который вот мы сделали эталонное описание, оно годится и для электронного каталога, и для ссылки в статью. Такого нету. Библиографические описания в целом, не только электронных ресурсов, они будут отличаться в зависимости от целей и задач. Поэтому часто задаваемый вопрос, как правильно описать вот тот или иной ресурс, он обычно некорректен, потому что правильных вариантов может быть несколько. Речь должна идти о том, как лучше описать для той или иной задачи, потому что библиографическое описание может быть вполне корректным с точки зрения ГОСТа, но совершенно не соответствовать задаче. То есть примеров можно приводить много, но в целом самый простой пример – это по ГОСТу. Теоретически мы имеем право, да, ограничиться только набором обязательных элементов, то есть приводить только те элементы, которые обязательны. К примеру, сведения о наличии библиографии в книге или в статье, или даже сведения об организации, которая издала то или иное издание, обязательными элементами не являются. Но если в научно-вспомогательный указатель эти сведения не включить, то образ ресурса, естественно, он будет искажен, и пользователь не сможет получить всю имеющуюся информацию. Если человек занимается научной работой, ему важно, какой институт, под эгидой какого института создана та или иная монография, есть ли там список литературы, да, то есть это важно для оценки ресурса. И если этой информации не будет, то описание будет соответствовать ГОСТу, да, но целям и задачам оно соответствовать не будет. ГОСТ вообще это своего рода рамка, а внутри помещаются и описания для электронного каталога, и этикетки к выставке, и библиографические описания для списка литературы, и библиографические описания для виртуальной справки, и письменная справка, и научно-вспомогательное пособие, рекомендательное пособие, памятка читать. То есть все виды, они умещаются в ГОСТе, в рамках ГОСТа. Но тем не менее описание библиографическое для каждого из этих видов будет разное. Вообще составление библиографического описания – это набор метод решений. И задача библиографирующего лица, библиографа, то есть как бы ваша, выбрать оптимальный для конкретной цели и задач вариант описания, и желательно понимать, почему выбран именно этот вариант.
Также естественно, что набор метод решений должен быть един для одного массива записей. Также един должен быть и набор используемых в описании элементов. ГОСТ определяет список обязательных элементов, он определяет порядок приведения элементов, но составитель имеет право выбрать состав элементов, которые должны быть включены в описание в зависимости от своих целей и задач. Различается краткое, расширенное или полное описание. На практике практически всегда используется расширенное описание, потому что, например, если не использовать условно обязательные сведения, относящиеся к заглавию, или последующие сведения об ответственности, то это может сильно исказить образ документа и существенно затруднить его поиск. Опять же, при составлении расширенного описания библиограф выбирает количество приводимых элементов, и оно должно быть, это количество, этот набор элементов должны быть единым для всего массива. Также обратите, пожалуйста, внимание, что по новому ГОСТу, под новым ГОСТом я имею в виду уже 5 лет действующий как 7.0.100, общее обозначение материала более не используется, то есть этот элемент исключен в принципе. Поэтому, когда мы описывали электронные ресурсы раньше, мы в скобочках в квадратных писали электронный ресурс после заглавия, да, помните все. Сейчас это не делается, то есть этот элемент больше в описаниях не используется. Также библиограф выбирает, библиографирующее лицо выбирает объем сокращений, который, опять-таки, должен быть одинаков для всего массива. Библиограф имеет право ничего не сокращать. Он имеет право сокращать, согласно ГОСТам, на русское сокращение или на иностранное сокращение, это 7.11 на иностранное и 7.0.12 на русская сокращалка. Да? Кроме заглавия в любых областях, мы имеем право сокращать все. Пользуемся мы этим правом или не пользуемся частично. Это решение каждого библиографа в зависимости от целей и задач массива, который он делает. Важно, когда мы описываем электронные ресурсы, про это помнить, потому что по ГОСТу мы имеем право не приводить и не обозначать ничем пропуск, правовой статус организации. То есть, когда вы описываете сайт какого-нибудь муниципального государственного бюджетного учреждения там, или еще какая-нибудь вот эта вот длинная формула до нормального названия, которая обозначает правовой статус организации, это можно просто опускать. Да, и в сведениях об ответственности, когда мы даем тот или иной коллектив, это просто опускается. И в принципе, тут тоже опять-таки есть некоторые оговорки, но в принципе опять-таки мы имеем право это не указывать. Это ГОСТ позволяет. Но необходимо помнить, что сокращения не должны вызывать различное понимание текста библиографической записи. То есть мы говорим об описании, о библиографическом описании. То есть, если возможно двоякое толкование, значит, приводим полную форму, да, то есть, чтобы не было никакого двойного значения. В принципе, как я уже говорила, электронные ресурсы, особенно электронные ресурсы сетевого распространения, о которых мы сейчас говорим, они не слишком укладываются в рамки ГОСТа. Обязательный статус некоторых элементов для электронных ресурсов не вполне логичен. Вот, например, из перечня обязательных элементов, основное заглавие понятно, первые сведения об ответственности тоже понятно. Например, первое место публикации. Что считать местом публикации электронного ресурса? Место, где располагается сайт, место, где располагается организация, которая этот сайт создает, место, где живет человек, который написал текст на сайт, то есть что ставить в качестве места, при том, что сам ресурс, он один, но
сервер может располагаться, я не знаю, в одном месте, человек жить в другом месте, организация, которая создает этот сайт, будет в третьем месте. Да? Как правило, если речь не идет о сайтах организаций, которые идентифицируются абсолютно четко и однозначно, место издания для электронных ресурсов не указывается. Точно так же издатель. Кого считать издателем? То есть человека, который выкладывает на сайт, то есть вебмастера, но это немножко абсурдно. Считать издателем, опять-таки, сайт, который предоставляет свою площадку, тоже не вполне корректно. То есть, с одной стороны, ГОСТ требует от нас обязательно привести эти элементы, с другой стороны, для электронных ресурсов приведение этих элементов просто невозможно. Дата публикации. Опять-таки, для электронных ресурсов принятый в ГОСТе формат дат, то есть год, он часто не вполне удобен. И мы, например, приняли решение, что если на сайте есть дата публикации, особенно если речь идет о дате выкладки на конкретного электронного ресурса, то есть составной части, если указывается эта дата, мы даем ее в той форме, в которой она приведена на странице, то есть с датой и с месяцем. Пока не сталкивались, но гипотетически допускаем возможность, что для некоторых целей и задач потребуется указывать время, если оно указано на странице, и если, опять-таки, в рамках того или иного массива указание времени будет важным, будет иметь значение. Сведения об объеме. Тоже, с одной стороны, для печатного издания это обязательные элементы, это понятный обязательный элемент, да, но для электронного ресурса он абсурден, потому что непонятно, как считать объем, что считать за объем. Единственное исключение – это ресурсы, которые созданы в форматах, которые уже содержат верстку, то есть PDF, дежавю, то есть там, где есть уже пронумерованные страницы, и те страницы, количество которых не изменится от того, что кто-то, например, откроет этот ресурс через смартфон, да, чтобы не было так, что на смартфоне там 28 страниц, а с компьютера там 5 страниц, да, то есть чтобы такой разницы тоже не было. Область заглавия и сведения об ответственности. В качестве основного заглавия электронного ресурса сетевого распространения приводит то, которое появляется на титульном экране при загрузке ресурса. Если таковое заглавие отсутствует, то приводит в порядке предпочтения заглавие, которое указано на странице, содержащее сведения о ресурсе или в метаданных о ресурсе. Это положение ГОСТа. На деле, как мы это трактуем и как мы используем. К сожалению, получается, опять-таки из практики, что электронные ресурсы довольно часто обновляются. И далеко не всегда, особенно если сайт старый, особенно если он когда-то давно, там, в ранние нулевые или в ранние десятые, создавался не с использованием единой точки доступа к данным, а, например, HTML-страницы верстались вручную. Может так быть, что вы выйдете на какую-то страницу, где, например, вебмастер забыл поменять шапку сайта, и там будет устаревшее название. Может так быть, что названия вообще не будет, потому что такое, к сожалению, тоже встречается. В таком случае мы, с одной стороны, ориентируемся на ту страницу, которую мы описываем. Если тут в большинстве случаев речь идет об описании составной части, а не ресурса в целом здесь. Значит, мы ориентируемся на описываемую страницу, но вместе с тем уточняем, не устарели ли сведения, которые приведены на этой странице. Если у нас есть разночтение или название сайта просто отсутствует, мы ориентируемся на главную страницу, на страницу или на раздел о сайте, о проекте. Как правило, сайты содержат такой раздел.
на верхний баннер с логотипом, на копирайт и только в самую последнюю очередь на заголовок вкладки, то есть на те самые метаданные, которые упомянуты в ГОСТе. Почему в самую последнюю очередь? Потому что, как правило, библиограф, даже если ресурс создается библиографами и библиотекарями, они не публикуют этот ресурс сами, а передают это, делегируют это занятие автоматизаторам или веб-мастеру, веб-дизайнеру, то есть не специалисту по библиографическому описанию. И это поле метаданных HTML, оно заполняется либо автоматически, либо заполняется человеком, который не имеет отношения к содержанию страницы. Поэтому информация там может содержаться неточная и не вполне точно отражающая ситуацию. Поэтому на это ориентируемся в последнюю очередь. Бывает так, что на сайте организации до 4 вариантов названия. Например, организация несколько раз переименовывалась, да, на главной странице одно название, в контактах в официальном адресе другое название, чуть-чуть отличающееся в деталях, но тем не менее. В баннере 3 вариант, в копирайте 4 вариант. И надо вот определить, какое название наиболее информативное, какое название мы приведем в библиографическом описании. Ну и, соответственно, при разночтениях мы выбираем наиболее информативный или наиболее часто встречающийся вариант. Ну и держим в голове, что если название у организации меняется, и сайт информация на сайте обновляется, то, скорее всего, контакты будут обновлять в первую очередь, и, скорее всего, там будет самая актуальная, самая последняя информация, то есть раздел официальных контактов. Сведения, относящиеся к заглавию. Если из заглавия не очевидно, что это электронный ресурс, если в названии сайта не указано, что это электронная библиотека, или интернет-портал, электронный путеводитель и так далее, то мы даем эти сведения в сведениях, относящихся к заглавию. Если это официальный сайт, указываем. Вот, например, у Российской государственной библиотеки на странице указано, что это официальный сайт, просто прямым текстом в копирайте. Поэтому мы это даем без квадратных скобок. У Российской национальной библиотеки таких сведений нету. Поэтому мы либо в квадратных скобочках пишем, что это сайт, либо мы в тех же квадратных скобочках, как мы обозначаем то, что формулируется библиографом на основе анализа ресурса, мы также можем это написать, что это официальный сайт. Очень важно при описании электронных научных журналов. Сейчас их очень много, журналов, у которых нету печатной версии. Но вместе с тем, да, если мы из библиографического, вообще традиционно, когда мы описываем журналы, сведения, относящиеся к заглавию идентифицирующего документа, то есть самого журнала, мы не приводим. Ну, это как бы вот традиция такая в библиографическом описании. Но если речь идет об электронном журнале, пожалуйста, не опускайте эти сведения, потому что очень часто вот журналы, они имеют форму заглавия абсолютно такую же, как у аналогичных печатных изданий. Более того, на сайте таких журналов часто даже есть как бы облегчающая жизнь пользователям автогенерация библиографического описания. Обычно оно генерируется с теми или иными ошибками, иногда маленькими, иногда большими. Но очень часто в таком сгенерированном описании вот сведения о том, что это электронный научный журнал, они опущены. Хотя на самом сайте, на самой странице ресурса эти сведения есть, указаны в шапке. Так вот, если это не указать в библиографическом описании, если это опустить, потом пользователь, который захочет почитать эту статью, он может очень долго искать печатный журнал. У меня просто у самой в разное время было 2 таких случая, когда подходили читатели,
с просьбой, что отсылали наши коллеги из группы использования каталогов со словами, что мы не можем найти у нас в каталогах журнал, проверьте по библиографическим источникам. Вот мы начинали поиск и выясняли, что у журналов в принципе нет печатной версии, то есть это только электронная версия. А по виду, если убрать сведения об URL и добавить сведения о страницах, которые тоже очень часто, обычно такие журналы, они выкладываются в PDF-ках, и там есть страницы, указаны страницы. И вот если это добавить страницы и убрать URL, а, к сожалению, цитируют у нас не всегда корректно библиографирующие лица и оформляют библиографические описания не по ГОСТу. И вот в результате получается, что человек долго ищет электронный ресурс, но ищет он его среди печатных, хотя печатного в принципе не существует. Может быть и такая ситуация, когда если мы описываем составную часть с несколькими уровнями иерархии, то сведения о названии сайта может быть указано и в сведениях, относящихся к заглавию. Например, если мы описываем пост в соцсети, да, вот в том же ВКонтакте, например, пост такой-то в такой-то группе или на такой-то странице, на чьей-то странице, и нам нужно показать, к чему относится эта группа или к чему относится эта страница. Вот мы используем в таких ситуациях подобные варианты. Дата публикации. Значит, я уже говорила, что при описании составной части мы стараемся указывать дату публикации в той форме, в которой она приведена на странице. Если мы описываем сайт в целом, и если сайт живой, если он продолжает свою работу, мы пользуемся принципом описания сериального ресурса, который продолжает публиковаться по ГОСТу. То есть мы приводим год издания первого выпуска, то есть год начала создания, работы сайта, тире, после которого пробел в 4 печатных знака, да, по положениям ГОСТа. В этом описании год издания, год обозначает год создания сайта. Далее знак предписанной пунктуации. Если речь идет о ресурсе, который прекратил свое существование, значит, мы даем диапазон дат, который, как правило, уже указывается либо в копирайте, либо финальную дату мы обычно можем видеть через архив новостей. С датой публикации вообще стоит быть очень аккуратными и аккуратно пользоваться данными копирайта. Вот тут вот я боюсь, не всем будет видно, но мой любимый пример. Значит, на странице дается библиографическое описание издания 2018 года. Что мы видим в копирайте? Научно-издательский центр Инфраэм 2011-16 год. Строчкой ниже 2012-16. И еще самая последняя строка, дата последнего обновления 29.12.15. Да, то есть но при этом в 2018 году сайт был жив, да, и продолжал свою работу. То есть копирайты, к сожалению, часто не дают диапазон дат, часто они ошибочные, как в данном случае, но точно так же, к сожалению, это достаточно редкий случай, но гораздо чаще бывает так, что в копирайт автоматически вставляется последний год. То есть там будет только текущий год, только один год. Но это совершенно не значит, что сайт был создан в этом году. К сожалению, бывает так, что программа управления контентом настроена так, что отражает дату последнего изменения, и все. Больше ничего. Поэтому, когда речь идет о необходимости установить дату публикации того или иного ресурса, вот копирайтом стоит пользоваться с осторожностью и проверять по другим данным. Если даты публикации на странице нету, мы можем проанализировать
сам ресурс и указать гипотетическую возможную дату опубликования документа. Часто в этом помогает архив новостей. То есть, если, например, на сайте указано, когда был опубликован тот или иной ресурс. Или часто можно примерно определить, например, по тексту. Если там указывается, я не знаю, данные на 2015 год, понятно, что статья раньше 2015 года опубликована быть не могла. В таких случаях мы даем дату в квадратных скобочках. Для электронных ресурсов сетевого распространения обязательным является примечание об электронном адресе ресурса в сети интернет и дата обращения. Электронный адрес ресурса в сети интернет приводит после аббревиатуры URL и двоеточие. Да? Важно очень, чтобы URL соответствовал тому ресурсу, той составной части, например, который вы описываете. К сожалению, бывает так, что описывается составная часть, а URL дается только на весь сайт в целом. Или описывается составная часть, а в URL даже по форме видно, что это результаты поиска в Яндексе или в Гугле. То есть некорректно приводится URL. Это необходимо отслеживать, и очень важно, чтобы вот соблюдался этот баланс, вот как на весах, да, с одной стороны у нас описание составной части, с другой стороны URL. Вот это вот должно быть в равновесии, оно должно друг другу соответствовать. Если, например, невозможно по тем или иным причинам, дальше я парочку примеров приведу, то в таком случае, как дополнительными гирьками, необходимо в примечаниях вот указывать, что вот здесь такой-то нюанс, здесь такой-то нюанс. Часто бывает так, что если нам, например, нужно не сослаться на конкретный ресурс, который вот у нас уже есть, и нам нужно описать конкретно этот ресурс, а часто нам бывает нужно привести электронную копию документа того или иного, причем эта электронная копия может быть расположена на разных сайтах. То есть вариантов много, та или иная статья или то или иное издание, оно опубликовано на разных сайтах, URL нужно вначале выбрать. Значит, что мы в таких случаях делаем? Во-первых, мы проверяем доступность той или иной ссылки без подписки, без регистрации и так далее, потому что, например, если библиотека подписана на базу данных или вы открыли соцсеть через свой аккаунт, и вы там уже зарегистрированы, или тем более зашли, хотите описать пост своего друга, не факт, что эта статья или этот пост будет доступен другим читателям. Если информация размещена на нескольких ресурсах, то для описания выбирается на наиболее авторитетный. То есть при наличии зеркал ссылка дается на основной сайт. Предпочтение отдается официальным сайтам с соответствующим указанием, что это официальный сайт. Ну, понятно, что пиратские, пренебрегающие авторским правом ресурсам лучше не популяризировать путем составления библиографического описания. Примером является, таким хорошим примером является, например, тот же ГОСТ R70100 2018, текст самого ГОСТа. Как вы понимаете, что распространен он очень много где, да, но не всегда в одинаковом виде и в одинаковой форме. Ситуация какая? Вначале был принят текст ГОСТа, а в 2020 году весной были приняты дополнения, поправки к ГОСТу. И вот, например, в любом случае, если вы работаете с библиографическим описанием, а создание библиографического описания – это навык, который требует постоянного использования. То есть если вы этим пользуетесь редко, то навык будет меньше. Чем чаще вы пользуетесь, тем как бы легче вам будет это даваться. Но в любом случае, даже те, кто пользуется, составляет библиографическое описание постоянно, часто обращается к самому тексту ГОСТа, к положениям, то есть к первоисточникам. Так вот, текст ГОСТа. Пока книжная палата, сайт книжной палаты работает, я очень рекомендую зайти на сайт книжной палаты во вкладку «Стандартизация» и скачать текст ГОСТа
именно оттуда. Почему? Потому что там вы скачаете вордовский файл, где все поправки уже внесены в текст. Да? И это будет самая последняя, самая актуальная версия ГОСТа, которой удобно пользоваться. Если вы зайдете в раздел стандартизации или аналогичный раздел на сайте Российской государственной библиотеки, там тоже будет висеть текст ГОСТа, но текст ГОСТа будет висеть в каком виде? Там будет висеть PDF-ка. В начале титульный лист, по-моему, введение, вступление, оглавление, потом несколько листов поправок, в пункте таком-то то-то читать как то-то, в пункте таком-то читать как то-то. И дальше текст ГОСТа в старой форме. На сайте Либнета, если вы работаете с Либнетом, в раздел «Методическое обеспечение» висит вообще первый вариант ГОСТа, который 2018 года, который вообще без поправок. Поэтому, когда мы описываем электронные ресурсы, вот этот вот выбор источника информации, он тоже очень важен. То есть важно понимать, откуда вы берете, потому что даже вроде бы ГОСТ, он должен быть одинаковым. Нет, на разных сайтах будут разные версии, и это стоит учитывать. Дальше, когда мы работаем с URL, встречается так, что URL или часть URL написана кириллицей. В таком случае при копировании, например, из браузера Chrome в Word у вас получается бесконечная абракадабра со сбитой кодировкой. Вот в таком случае, к сожалению, нужно делать дополнительные усилия и копировать кириллическую часть отдельно, для того, чтобы в ссылке была нормальная кириллица, а не вот это вот бесконечный набор символов. Потому что, например, если вы делаете библиографическое описание там, для рекомендательной или научно-вспомогательной библиографии или ссылаетесь в статье, понятно, что ссылка на 3 строчках, она бессмысленна, потому что никто ее, во-первых, не воспроизведет правильно, если захочет вбить URL вот для того, чтобы ознакомиться с тем или иным ресурсом, а во-вторых, это просто занимает много места. Но, конечно, необходимо проверить, чтобы ссылка после такой замены оставалась активной. Ну и, конечно же, коллеги, если вы выкладываете какие-то свои наработки в виде Word или в виде PDF, пожалуйста, не называйте файлы кириллицей. Да, то есть сами облегчаете жизнь библиографирующим лицам. Также бывают ситуации, когда сайт является, например, базой данных, которая каждый раз генерирует адрес страницы, и у вас нет возможности при описании составной части, нет возможности указать конкретный адрес. То есть такое, к сожалению, бывает. Иногда это лечится переходом в другой браузер, потому что иногда бывает, что это просто настройки сайта, и при работе видно только сам короткий адрес сайта, да, вот в адресной строке, а вот все, что как бы дальше, уже пользователь не видит. Часто при переходе в другой браузер уже можно дать конкретный URL, который ведет четко на составную часть. Если это все равно невозможно, то в ГОСТе есть волшебный пункт 7674, что при необходимости в примечании можно указать раздел портала, подраздел сайта и так далее. То есть, если нам нужно указать, где на сайте расположен тот или иной ресурс электронный, мы можем указать раздел сайта библиотека, подраздел исследования и монографии. И пользователь даже при отсутствии URL, вот та гирька на весах между составной частью и URL, пользователь уже будет понимать, ага, у нас URL сайта в целом, но я знаю, куда мне пойти для того, чтобы найти эту составную часть. Да? Также, когда мы описываем электронные ресурсы, часто возникает вопрос, если речь идет о электронном ресурсе, который представлен в формате PDF, очень часто у этого ресурса есть страницы с описанием ресурса, да,
и можно сослаться на страницу с описанием, или можно дать ссылку уже на скачивание файла в целом. Значит, чем мы руководствуемся при выборе? Ну, во-первых, необходимо принимать во внимание длину URL. Обычно ссылка на PDF, она гораздо длиннее, чем ссылка на страницу с описанием. Во-вторых, уровень легкости воспроизведения. PDF часто очень даются абсолютно невообразимые названия файлов, которые рандомно создаются, и поэтому без ошибок воспроизвести это, если опять-таки речь идет о ссылке в печатном издании, да, то есть что кто-то будет вводить это с листа, это практически невозможно. Но есть еще такой аспект, что, например, во многих случаях часть адреса, который относится к самой PDF-ке, она генерируется индивидуально для каждого пользователя. И, например, в той же eLibrary, если вы сошлетесь на PDF-ку, а не на страницу с описанием статьи, то просто у вас будет нулевой результат, пользователь не сможет перейти по этой ссылке, потому что эта ссылка для него будет недействительна. Также, когда мы работаем с URL, с этим элементом, стоит помнить, ну не помнить, а учитывать, что многие системы управления доступом к документам дают возможность перейти не к документу в целом, а к конкретной странице. Обычно это видно по структуре URL. Я вот красненьким подчеркнула, что есть возможность перейти к конкретной странице. Соответственно, если описание нужно составить на составную часть, или если у вас ссылка на конкретную цитату, то в таких случаях, безусловно, лучше давать ссылку на конкретную страницу, чтобы URL вел пользователя уже конкретно к составной части или конкретно к той цитате, о которой идет речь. Область примечания. Что здесь важно? Значит, здесь важно то, что это фактически единственное примечание, то есть я разнесла вначале про URL, говорила, а теперь про дату обращения. Значит, это единственное примечание, которое регламентирует, где положение ГОСТа регламентирует именно текст самого примечания. Во всех остальных случаях, если речь идет об области примечания, то примеры ГОСТа, они не абсолютны. То есть там библиографирующее лицо или библиографирующая организация может выбрать свой вариант. Вот здесь вот четко дата обращения, двоеточие, число, месяц, год. Важно, что дата обращения указывает не только на наличие ресурса в момент времени, но она может указывать и на версию ресурса, потому что текст в интернете может изменяться до неузнаваемости. Например, вот та же Википедия. Если это блог, автор может убрать текст, может дополнить. Иногда дополнение выделяется, иногда нет. Он может переделать, закрыть и так далее. Поэтому дата обращения очень важна. И она действительно показывает, какую версию ресурса видел тот человек, который создает библиографическое описание. Для электронных ресурсов сетевого распространения указывают режим доступа. Для полнотекстовых баз данных это примечание особенно важно. То есть режим доступа по подписке или режим доступа для авториз пользователей. Режим доступа свободный, то есть если мы можем получить доступ к тому или иному ресурсу в любой момент времени, как правило, не указываются. Значит, в ГОСТе встречается два варианта. Авторизированный пользователь и авторизованный пользователь. Нам кажется все-таки более корректным авторизированный пользователь. Значит, с формальной точки зрения давать
в качестве примечания, что режим доступа для авторизированных пользователей это более корректно, чем для зарегистрированных пользователей, потому что если человек зарегистрируется, но не авторизируется на сайте, он получить доступ не сможет. То есть нужна не только регистрация, но и нужно войти в личный кабинет. Но, тем не менее, зарегистрированный пользователь – это более понятно большинству пользователей, читателей. Поэтому, опять-таки, библиограф выбирает, что ему важнее – фактическая точность или понятность. ГОСТ дает вариант режим доступа с двоеточием. Мы, например, используем более короткую формулу доступ после авторизации, доступ после регистрации. Нам кажется, что это, во-первых, короче, во-вторых, понятнее. Как я уже говорила, область примечания, за исключением URL и даты обращения, она не регламентируется, поэтому мы и вы тоже вправе выбрать те варианты, которые вам больше нравятся. Главное, чтобы они были лаконичны и едины для всего массива. То есть если уж мы даем доступ после авторизации, то мы везде даем доступ после авторизации, доступ после регистрации и так далее. Да, то есть однотипные описания делаются однотипно. Если у статьи есть DOI или DOI, как его называют, то есть цифровой идентификатор объекта, мы, несмотря на то, что это условно обязательный элемент, мы приняли метод решения, что мы его указываем обязательно, потому что в современной реальности для научных работ это очень важный маркер. С одной стороны, это маркер определенного уровня, с другой стороны, если URL исчезнет или с ним что-то случится, то по DOI можно легко и быстро найти ресурс. Новое для ГОСТа 7.0.100, по сравнению с 7.1.2003 область вида содержания и средства доступа. Мы, библиографы Российской национальной библиотеки, придерживаемся позиции, что в практике научно-вспомогательной библиографии область вида содержания и средства доступа стоит использовать только в исключительных случаях, когда из остальных элементов библиографического описания непонятен ни вид содержания, ни средства доступа. То есть если мы видим, что это книжка, да, или если мы видим, что это электронный ресурс, если мы видим, что это ютубовский ролик, если это понятно, да, то тогда мы это не указываем. А вот если гипотетически нам нужно описать какую-нибудь страницу с описанием танца, где есть текст, где есть картинки, где есть видеофайл с самим танцем и где есть запись движения, да, схематическая, и нам важно подчеркнуть, что там есть 4 вида содержания, тогда мы это будем расписывать, потому что по условному названию вальс страницы непонятно, что там внутри есть. То есть опять-таки в зависимости от цели и задач мы это используем. Элементы этого оба условно обязательные, но если они приводятся, то оба и без сокращений. Но виды содержания все по ГОСТу. Единственное, что хотелось бы еще раз подчеркнуть, что электронные данные – это именно данные, то есть это не все электронные ресурсы. Электронный текст, видеофайлы, аудиофайлы, они сюда не относятся. Электронные данные – это метеосводки, данные о котировке акций, то есть большие массивы данных без постобработки. Характеристика содержания, они уточняют природу информации, способ сенсорного восприятия объекта описания. Опять-таки, если это требуется. Если это не требуется, элемент факультативный, значит, можем опустить. Средства доступа – это характеризует возможности хранения, использования или передачи содержания ресурса. То есть если мы используем термин «электронное», то это значит, что мы описываем ресурс, содержание которого доступно с помощью компьютера. Да, то есть если мы описываем электронные ресурсы сетевого распространения, значит, у нас
всегда средство доступа будет электронное. Да. Ну, то, что они приводятся в согласовании, ну вот, например, музыка исполнительская, изображение движущееся двухмерное, например, электронные, например, видеоролик на Ютубе с записью классического концерта. Да, у нас есть музыка исполнительская, у нас есть изображение движущееся двухмерное, и все это в сети. Текст изображения электронные, но это значит любая страница, где пополам текста и изображений. Ну, практически любая страница в сети интернет. Опять-таки, если библиографу важно подчеркнуть, что там именно есть и то, и другое. Когда мы говорим об электронных ресурсах, очень важно, чтобы в библиографическом описании, несмотря на то, что в ГОСТе это прямо не прописано, но из практических соображений очень важно, чтобы в описании присутствовало название сайта, потому что если на сайте будет реорганизован контент и URL изменится, то пользователь только по ссылке на нужный ресурс не попадет, то есть ссылка у него будет уже неактивная. Очень часто бывает, что в там, какой-нибудь статье или в монографии дается в списке литературы на электронный ресурс, то есть вообще никаких данных не дается, кроме ссылки. Все, это мертвая зона, ссылка уже там, через несколько лет не активна, данные получить невозможно, проверить их невозможно, то есть ну, это не вполне научный подход. Название сайта существенно облегчает поиск, если, например, контент был реорганизован и все URL ведут на главную страницу сайта. Да, если у вас нет, точнее нет, если все URL ведут на главную страницу сайта, важно автор и название составной части. А если, например, у вас есть автор, точнее, если у вас есть название составной части, которое несет там очень распространенное заглавие, например, там, я не знаю, «История России», да, вот ссылка битая. Если нет названия сайта, чтобы хотя бы примерно понимать, где искать, то страницу с распространенным названием опять-таки будет уже найти невозможно, потому что сайтов, которые содержат страницы с таким названием, будет огромное количество. Название сайта приводится, как правило, в заглавии или в сведениях, относящихся к заглавию, как вот в ВКонтакте. С ВКонтактом был пример идентифицирующего ресурса, либо в примечании. В примечании мы, как правило, приводим сведения о электронных копиях печатных изданий. То есть, когда мы в ипостаси библиографа, который создает научно-вспомогательную библиографию, даем своему читателю максимум сведений, что вот есть печатное издание, а вот если вы там далеко находитесь и вам проще через интернет, вот вам, пожалуйста, сведения об электронной копии. Мы даем в таком случае примечание, там размещено на сайте. Если это сканированная копия, мы пишем «электронная копия доступна на сайте там, Российской национальной библиотеки», там, «электронная версия доступна на сайте», «электронный вариант доступен на сайте». Но это как бы, что называется, наши методические положения. Если вы придумаете какую-то свою формулу, вы можете пользоваться своей формулой. Ну вот, например, как раз статья из научной электронной библиотеки eLibrary, да, ссылка идет на описание статьи в целом, то есть не напрямую на PDF, потому что если дать напрямую на PDF, никто по этой ссылке не перейдет. Мы указываем, что доступ после авторизации, потому что скачать вы ее не сможете, пока вы не зайдете в свой личный кабинет. Если, например, мы хотим сослаться на статью, а у нас оцифрован номер журнала в целом или весь сборник в целом, значит, мы в таких случаях пишем «электронная копия журнала» или «электронная копия сборника доступна на таком-то сайте». То есть мы показываем, что ссылка ведет не на статью конкретную, да, а на как бы ресурс в целом. Опять-таки, вот те весы, которые я говорила, гирька на весах между составной частью и URL, чтобы вот уравновешиваем. И поскольку Нина Александровна просила в качестве примера
разобрать именно справочно-правовые системы, очень коротко, просто несколько слов по спецификам. Моя коллега недавно подготовила рекомендации по описанию электронных ресурсов и справочно-правовых систем, которые мы очень долго, в том числе, с ней обсуждали. Вариантов описания, как можно увидеть из примеров, может быть много. И вот даже вот здесь вот мы включали далеко не все, то есть включали как бы тот вариант, который нам кажется оптимальным по балансу. Но, в принципе, опять-таки, возвращаясь к тому, что я говорила в самом начале, вариантов может быть много, относящихся вариантов, которые соответствуют ГОСТу. Это библиографическое описание вот самой справки. Но вообще, когда мы говорим о справочно-правовых системах, они, хотя являются базами данных, то есть электронными ресурсами, но они выходят за рамки понятий локальный доступ и удаленный доступ. Потому что, с одной стороны, это локальный доступ для коммерческих версий, с другой стороны, это удаленный доступ. Ну, во-первых, потому что сами документы находятся на серверах, а с другой стороны, потому что есть некоммерческие версии, есть просто порталы, и поэтому такой получается довольно-таки гибридный вариант, потому что какие-то документы доступны только вечером и в выходные, какие-то документы в принципе доступны. То есть тут все зависит от конкретных документов, которые мы описываем. Вначале стоит оговориться, что когда речь идет об таких идентификаторах документа, когда-то внесение в банк данных или порядковый номер, если мы говорим о локальных базах данных, для локальных баз данных они идентификаторами в полном смысле слова не являются, потому что, судя по всему, ну вот как бы из опыта, для каждой организации этот идентификатор будет свой. Идентификатор имеет смысл приводить только если этот документ в открытом доступе. Вот как вот здесь, вот официальный интернет-портал правовой информации, есть номер опубликования. Мы даем это как примечание, как отдельную область, после составной части, то есть перед идентифицирующим ресурсом, перед описанием сайта, да, номер опубликования, двоеточие, такой-то. Это открытый портал, поэтому будет в любом случае этот номер опубликования. Если речь идет о коммерческой базе данных, есть шанс, что, точнее не шанс, у нас были ситуации, когда коллеги из другой организации дают нам номер идентификационный, да, а у нас совершенно другой номер на этот документ. Поэтому с ними надо очень оговорить. И вообще, если мы описываем нормативно-правовые документы, законы, стандарты, приказы, письма федеральных ведомств, прежде всего желательно нужно использовать ссылки на официальные сайты государственных органов и на официальный интернет-портал правовой информации, чтобы документы, на которые вы ссылались, были в свободном доступе, и пользователи могли их получить беспрепятственно. И библиографическое описание таких документов, в принципе, является стандартным описанием сетевых ресурсов удаленного доступа. Важный момент. Согласно стандарту, сведения, относящиеся к заглавию, приводятся со строчной буквы. Ну, после двоеточия с пробелом перед. Прописная буква после двоеточия пишется в составе имен собственных, географических и административно-территориальных названий и официальных названий организаций, документов и так далее. Так вот, документы важны, потому что указ президента, Совет Федерации, федеральный закон, вот это будет все с большой буквы. Вот запомните, пожалуйста, указ президента и федеральный закон, потому что если будет приказ какого-нибудь Минэкономразвития, то приказ будет с маленькой. А вот указ президента и федеральный закон по нормам русского языка с большой. Такая вот специфика, это нужно просто помнить. Ну и, конечно, если мы описываем не
не приказы, не указы, а авторские материалы из СПС. Вот я тут просто сказала про знак предписанной пунктуации, двоеточие с пробелом перед. Это только знак предписанной пунктуации. Если двоеточие авторское и указано на самой странице именно как двоеточие, значит, мы даем заглавие в той форме, в которой оно приведено на странице, да, без всякого пробела. Если это авторский материал, там какая-нибудь статья, там, как оформить трудовой договор, двоеточие, там, советы эксперта. Если вот так вот написано на странице с двоеточием, то мы приводим это двоеточие без пробела перед. Для документов из правовых систем очень важна актуальность. Как правило, она будет указана прямо на странице. Актуально на такую-то дату. Материал актуален на такую-то дату. Материал приводится по состоянию на декабрь такого-то. Для правовых документов это важно, поэтому мы рекомендуем это приводить в области примечания. Формулировка в той форме, в которой она дана на странице. Да, то есть вот как она указана, так она и указана. Законодательные материалы. Значит, обратите, пожалуйста, внимание к вопросу о названиях сайта, опять-таки, с чего мы начинали. Вот если мы ориентируемся на саму страницу, вот у нас скриншот, наверное, не всем видно издалека. Значит, наверху у нас консультант плюс, ниже надежная правовая поддержка. Если быть формалистами, то мы должны поставить двоеточие и указать эту надежную правовую поддержку. Но нам, например, кажется, что гораздо важнее указать, что это справочная правовая система и что это сайт в квадратных скобочках, потому что это мы формулируем, потому что это формулирует библиограф. Да? Также важно для документов из справочно-правовых систем. Там, по аналогии с ГОСТом, который представлен на сайте Книжной палаты, как правило, дается консолидированная версия. То есть вы, когда открываете документ, вы уже видите внесенные туда все поправки, которые были после принятия документа. Поэтому есть такая формула, что в данном виде документ опубликован не был, что это консолидированная версия и что публикации там не было вот именно в таком виде. Поэтому это, опять-таки, мы тоже приводим в области примечания, что в данном виде документ опубликован не был. Тот же самый консультант плюс, тоже электронная копия, тоже электронный ресурс, тоже сайт. Но уже наверху мы видим консультант плюс, некоммерческая интернет-версия консультант плюс. Да, то есть уже та же самая система, но вид другой, как бы ресурс другой. Обратите внимание, что здесь, например, редакция уже указана не в примечании «актуально на», а это указано в заголовке самого документа, в сведениях, относящихся к заглавию, да, ред от 24 сентября. И опять-таки здесь у нас уже есть консультант плюс, как мы описываем сам сайт консультант плюс, в скобочках пишем, в квадратных скобочках, что это справочно-правовая система, да, некоммерческая интернет-версия, поскольку у нас есть уже интернет-версия, то, что это сайт, писать не обязательно. У нас есть уже слово интернет-версия, все понятно. Когда речь идет о коммерческой версии, значит, тут может быть два варианта. Первый, когда мы описываем, когда мы описываем составную часть, и консультант плюс при этом является идентифицирующим ресурсом, да, то есть составная часть, консультант плюс идет за двумя косыми. Например, консультант плюс, справочно-правовая система, в данном виде документ опубликован не был. Если речь идет о коммерческой версии, мы можем просто написать доступ по подписке. Мы, если мы хотим, например, рекламировать свои ресурсы, да, и если мы это составляем описание не для там,
включение в какое-то печатное издание, а если мы, например, широкого распространения или там в ссылку для статьи, а если мы описываем этот ресурс для там, памятки читателей, чтобы прорекламировать себя, что вот смотрите, что у нас интересное есть. Значит, в таком случае мы можем написать доступ к подписке в локальной сети такой-то библиотеки. Да, это поле примечания, область примечания, не регламентировано, вы можете туда добавить все, что как бы посчитаете нужным. Но если у нас идет более глубокий уровень иерархии, нам нужно описать составную часть ресурса, который расположен в рамках той же справочно-правовой системы. То мы тогда сведения о том, что это справочно-правовая система «Консультант Плюс», можем дать не за 2 косыми, а мы это можем дать в той же области примечания. Доступ из справочно-правовой системы «Консультант Плюс» в локальной сети РНБ. В какой ситуации это может потребоваться? Вот, например, у нас в том же «Консультанте» есть путеводители, разные, по разным темам. Те сведения, то есть это как раз вот те ресурсы, у которых нет аналогов в открытом доступе, как правило. То есть это их вот лицензионный контент, можно так сказать. И вот если мы посмотрим в раздел «Путеводители», у нас есть споры о размещении госзаказа. И если вот мы выйдем на путеводитель «Споры о размещении госзаказа», вот выбираем включена третейская оговорка. Да? В договор включена третейская оговорка. Выбираем этот параграф, и нам нужно его описать. Значит, если мы переходим на эту самую оговорку, значит, мы уже не видим. Вот если здесь мы видим, что споры о размещении госзаказа, да, путеводитель, название путеводителя, то здесь просто путеводитель по... То есть здесь формулировка «путеводитель по спорам в сфере закупок». То есть другая уже формулировка как бы ресурса, к которому относится эта составная часть. Значит, что мы можем сделать? Опять-таки, этот вариант, он не может быть отражен в ГОСТе, потому что, извините, некорректно сделан сам ресурс, дает противоречивую информацию. Что может сделать библиограф? Библиограф может облегчить жизнь пользователям и не формально включить те сведения, которые есть на странице ресурса, который он описывает. Да, помните, там в ГОСТе я зачитывала положение, что мы ориентируемся на страницу ресурса, то есть на то название ресурса, которое дается на странице. Если мы будем ориентироваться на вот это вот название, которое здесь на странице, пользователь не факт, что, перейдя в путеводители из коммерческой версии, он просто не найдет в списке нужного. Поэтому, как вариант, в договор включена третейская оговорка. Если нам важно показать, что это не просто текст, а что он с рецензентом, значит, мы включаем сведения об ответственности. Далее, несмотря на то, что дано на странице конкретного ресурса, мы даем споры о размещении госзаказа, интерактивный путеводитель, то есть облегчаем жизнь пользователю, который пойдет искать этот материал. Даем актуальность, даем доступ по подписке из справочно-правовой системы «Консультант Плюс» в локальной сети РНБ. Вот такой вот вариант. Но это как бы сложные моменты, и в принципе таких сложных примеров некоторое количество в этой методичке по описанию ресурсов из справочно-правовой системы есть, потому что материал в принципе сложный. И, разумеется, задача библиографа в таких сложных случаях создать библиографическое описание так, чтобы пользователь с одной стороны получил информацию о ресурсе какую-то начальную, а с другой стороны, чтобы он мог потом это найти.
причем потом, чтобы это было там и через год, и через 2, и через 10, и через 15, особенно если речь идет о включении в список литературы или о какой-то библиографической работе, которая подразумевает там список, список литературы или список ресурсов или научно-вспомогательную библиографию, то есть то, к чему будут обращаться и через много лет. Конечно, это только верхняя часть айсберга, и за час больше сказать невозможно, но я надеюсь, что мое сообщение сделало описание электронных ресурсов сетевого распространения для вас немножко понятнее. Есть ли какие-то вопросы? Методичка вот по СПС, да, конечно, там был... Так, вот, пожалуйста, библиографическое описание. Центр правовой информации, Российская национальная библиотека. Есть... Ну или вот прямая ссылка. Спасибо за внимание. Спасибо Александре Николаевне, она так подробно все рассказала. Можно будет посмотреть на сайте Российской национальной библиотеки, если есть какие-то вопросы, тем более электронный адрес у нас тоже есть. Мы продолжаем наш семинар, и сейчас мы заслушаем выступление Надежды Игоревны Веденяпиной, заведующей информационно-библиографическим отделом Российской национальной библиотеки, и узнаем о формировании информационной, в том числе цифровой культуры пользователей. Да, коллеги, очень все серьезно. Я сейчас вас немножко, вы устали, я вас немножко сейчас развлеку, потому что потом все опять будет серьезно. Информационная культура, ну это прежде всего, если говорить нашими простыми словами, это умение человека работать с информацией, интерес именно к верифицированной, проверенной информации и умение отличать одно от другого. Если действительно в обществе такие запросы есть, а они есть, особенно в последнее время, то я думаю, что именно вот такой подход библиотекари должны развивать у читателей, и в том числе потенциальных читателей. Ну и сейчас мы быстро пробежимся, как я вам обещала, по возможностям, которые мы для этого можем использовать. И еще одна у нас будет маленькая тема для разговора. Ну вот так я подумала. Конечно, мы в последнее время очень активно развиваем выставки, а ведь выставки – это, конечно же, возможность показать библиотеку с неожиданной стороны. Вот, кстати сказать, это фотография с открытия выставки, библиографический список вам показывала Наталья Константиновна в начале этого разговора. Это вот выставка, посвященная 1 сентября в этом году. И, соответственно, тема была выбрана нашими сотрудниками отдела культурных программ. Тема очевидная, все мы какие-то выставки ставили к 1 сентября. И вот эта вот выставка нами инициирована, да, было открытие, а вот дальше я вам покажу другие выставки, и таких выставок у нас становится все больше. Это выставки, которые сделаны по инициативе партнеров. И здесь практически очень редко речь идет о какой-то коммерции. Вот в частности, это была выставка к юбилею медико-технического колледжа. Как вы понимаете, для нашего такого мегаполиса, как Санкт-Петербург, это достаточно небольшое учебное заведение среднеспециальное. И это был их юбилей, вот они договорились, что им сделают выставку. Чем хороши подобные выставки? Они нам упрощают жизнь, нам, библиотечным работникам, потому что на них они сами приводят посетителей. То есть наша задача им показать наши объекты, и, может быть, даже никогда эти дети бы к нам бы и не пришли. Вот у нас сейчас еще стоит выставка, которая пользуется огромной популярностью, честно говоря, даже для меня неожиданной, что такая выставка получилась. Это была инициатива Минюста, которые очень активно восприняли вот 220-летие. На самом деле они, такое впечатление, что они эту
монополизировали эту дату, хотя на самом деле 8, то есть 20 сентября 1802 года Александр I учредил все министерства. Но вот как-то Министерство образования молчит про то, что им 220 лет. Минобороны как бы вроде сколыхнулось, и что-то они в декабре будут праздновать. А вот Министерство юстиции, вот они с лета празднуют. Они празднуют лето, они открыли бюст Державина, они полностью, вот такое впечатление, что этот манифест, он исключительно посвящен Министерству юстиции. И они уже несколько нам групп привели из различных учебных заведений, выпускающих юристов. И, в частности, даже привели не только детей, а вот буквально на днях я им проводила экскурсию по этим выставкам представителям законодательного собрания Ленинградской области. Вот они очень активно используют эту дату. И мы, в общем-то, тоже используем эту дату. К вопросу о Центре правовой информации я сейчас немножко скажу, что они... И вот они тоже, студентов, которые к ним пришли, тоже сюда привезли. Потому что это удивительные на самом деле документы, потому что у нас библиотека такая. В принципе, я вам покажу нашу электронную библиотеку. Можете пользоваться активно и вы нашими фондами в этом отношении, потому что иногда мы, вот, например, тому же Минюсту, на Экспо-форуме и сейчас в самом Министерстве юстиции в их здании на Исаакиевской площади мы сканы им выкладываем с QR-кодами. В принципе, и даже это хорошо, потому что к нам идет народ, и народ, приходящий на эту выставку, очень удивляется, что такое вообще существует. Вот эти вот настоящие документы, которые можно почитать, эти издания XVIII века оды Державина, который, кстати сказать, был первым министром юстиции. Великий русский поэт был первым министром юстиции. Вот это у нас такое вот в этом году прямо вот, я бы сказала, такое судьбоносное событие. И это очень удобно нам, потому что нам не надо ходить по юридическим вузам и просить, чтобы к нам они прислали своих детей. За это нас работает Министерство юстиции. Молодцы. Вот. Еще немножко к вопросу о правовой информации. У нас вообще наш Центр правовой информации, который мы уже, по-моему, 3-й или 4-й раз упоминаем, он у нас является таким центром притяжения людей, которые в библиотеку приходят не с целью самообразования или образования и не с целью научной работы, а с целью совершенно конкретной. В Центре правовой информации у нас адвокатской палатой организуются юридические консультации для льготных категорий граждан. И, собственно говоря, правовая грамотность развивает. Потому что мы же понимаем, мы можем говорить с вами о том, как мы развиваем правовую грамотность, но не являясь лицензированными юристами, мы советов с вами давать не будем. Правильно? Мы можем дать только доступ к верифицированным легальным публикациям правовых документов. Вот. И, в частности, одно из учебных заведений нашего города – это Институт права имени Петра Эльденбургского, принца, уже несколько лет проводит на базе нашей библиотеки. Это на самом деле очень интересное очень интересное мероприятие. Раз в год они проводят межрегиональный конкурс учебных судов. Это дети, которые под руководством действующих юристов они устраивают в игровой форме, им дается некий кейс, и они выбирают представителей истцов, представителей ответчиков, они разрабатывают систему доказательств, и они соревнуются. И, в общем-то, достаточно бывают яркие дебаты, и у нас, например, среди призеров несколько лет назад были такие очень очаровательные девушки в платочках. Это гимназия из города Грозного. Вот. У нас среди победителей были и московские дети, и псковские гимназии. То есть вот такое вот достаточно для них это яркое событие, это возможность показать библиотеку, и это вот такое вот действительно очень симпатичное такое мероприятие, в таком душевном они все подъеме, и реально они в основном, конечно, в гражданском праве, не в уголовном там соревнуются, там
и действительно, там в каждой группе есть сам истцы, ответчики, их представители, юристы, судья. Что касается нашей работы с старшим поколением. Честно говоря, вот эта вот фотография, она сделана очень давно, я даже затрудняюсь сказать, когда. У нас проходил всероссийский чемпионат по компьютерному многоборью среди пенсионеров. Но вообще, вот как человек, который работает с читателем, могу вам сказать, что у нас пожилые люди, они очень хорошо уже разбираются в электронных формах. У нас, в принципе, со старшим поколением, а старшим поколением отношу людей 80-90 лет, вот у них нет проблем ни с электронным заказом, ни с компьютером. Может, потому что у нас такая возрастная категория наших читателей, это, как правило, доктора наук. Вот. Это люди, которые интеллектуальным трудом живут уже очень много лет и сохранные абсолютно. И у них действительно нет проблем с этим. Поэтому у нас с вот такой категорией, как пенсионеры, мы как-то не работаем в плане обучения, на какую кнопку нажать. Уже давно. Конечно, работали когда-то, но, похоже, все уже прекрасно пользуются и гаджетами, и всем остальным. Вот. Теперь я вот так буквально пунктиром пройду по тому, что можно сделать для развития информационной культуры общества в соцсетях, именно нам, библиотекам. Вот потом немножко скажу про то, какие у нас сейчас реалии именно в социальных сетях, какие соцсети. А это вот буквально несколько примеров. Вот с моей точки зрения у нас в Телеграме, в принципе, Телеграм сейчас это, наверное, главная социальная сеть для всех учреждений культуры. В Телеграме я считаю, что лучшим аккаунтом является аккаунт, мне страшно это говорить, я никогда не думала, что я это скажу на людях. И не на людях тоже. Это Российская государственная библиотека. Это просто тяжело мне это говорить, потому что, вы же понимаете, мы соперники всегда. Но вот у них очень, я когда на это смотрю, очень хочется, чтобы он был наш, потому что вот это первая картинка. Посмотрите, пожалуйста, они показывают все. У них вот такая огромная библиотека, и она абсолютно живая. У них там есть все, и мероприятия поданы не скучно и не по приказу, а все это очень хорошо подано, и всегда это делается через их реалии. Вот тут у них, например, это, собственно говоря, трансляция, она подана через плакат, но вот с моей точки зрения это очень хорошо. Это, в принципе, научно-практическая конференция, в которой наши сотрудники участвовали, а вот подано это через вот такой вот контент. А это пример Некрасовки, это главная библиотека Московской библиотечной сети. Но, честно говоря, вот мои коллеги считают, что это здорово. Мне уже, честно говоря, поднадоело на эти книги смотреть, которые вот они этот метод эксплуатируют уже, по-моему, несколько лет. Но мне кажется, что это уже несколько устарело. Вот. Еще примеры. Это вот Telegram, в принципе, для нас сейчас это главная сеть. От этого никуда не уйдешь. Вторая, наверное, по значимости и, в принципе, наверное, сеть, которую сейчас мы уже по-другому должны воспринимать, потому что вы знаете, что Яндекс продал Дзен Контакту. И вот Дзен, вероятно, очень сейчас будет меняться. Так вот, я привела здесь пример из Дзена. Вот это мой вообще любимый аккаунт в Дзене. И я вот советую вам обратить на него особое внимание, потому что есть с большим количеством подписчиков, есть намного большим количеством подписчиков. Но вот это мурманская научка. Они, собственно говоря, по-моему, этим своим дзен-аккаунтом они заменили все краеведение Мурманска, потому что у них русский север во всех его ипостасях. Они пишут биографические очерки про людей, которые прославили край. Они пишут о книгах. У них была попытка таких подкастов
Но, в принципе, вот, ну, мне лично не очень понравилось. Но вообще, на самом деле, получается, что контент не совсем библиотечный, но так как он общекультурный, вот посмотрите, мне кажется, что этот кейс, он достоин очень внимания. Вот из библиотечных дзенов это мой любимый дзен. Вот можете видеть здесь, например, себя. Это я говорю про контакт. Контакт сейчас, наверное, из того, что у нас существует, самая популярная сеть, самая большая, она дает возможности делать подкасты. И вот почему мы привели здесь официальную страницу архивов Санкт-Петербурга. Вот тоже обратите внимание, сейчас я немножко поговорю, у меня такое впечатление сложилось, что буквально за последние месяцы, это для меня как бы открытием являлось, люди снова начали в интернете, подчеркиваю, в интернете читать много букв. Мы привыкли к чему? Что у нас, у молодежи клиповое мышление. Что вот клиповое мышление, они не могут читать длинные тексты. Мне тут прислали пару длинных текстов, я говорю, что это читает молодежь? Мне говорят, да, читает. Я очень удивилась, потому что несколько лет назад такие длинные, нудные, без картинок, с большим количеством тезисов никто бы читать не стал. Но, тем не менее, вот официальная страница архивов Санкт-Петербурга, у них великолепные лонгриды, и сюда не вошло, у них обзоры документов по разным темам. Они пишут лонгриды на тему, например, как искать своих родственников в определенных архивных документах. Вот они делают такие большие, хорошие обзоры вот именно по методике информационного поиска на определенные темы в ресурсах архивных. И вот в связи с тем, что я только что хотела сказать, мне кажется, это мое личное мнение, что, наверное, все-таки какое-то будущее есть и у живого журнала. Потому что мне очень как бы обидно, что вот так, оказывается, этой весной официально было объявлено о том, что Красноярская краевая библиотека свой живой журнал, наверное, самый долго живущий, самый активно живущий и охватывающий все, у них была такая распределенный метод ведения живого журнала, у них публикации шли каждый день от разных отделов. Они писали и о мероприятиях в один день, в другой день у них человек из отдела комплектования делал обзор новых поступлений и так далее, и так далее, и так далее. И вот они объявили весной, что они переезжают на платформу Дзен. Дзен у них пока никакой. То есть был такой, в принципе, раскрученный, он был такой немножко вот как бы очень библиотечный. То есть вот если другие библиотечные журналы, они как-то более ориентируются на, как будто играют в то, что они не библиотекари, то «Краевушка», она вот действительно отражала все аспекты. У них была распределенная редакция, они делили по дням, даже писали о мероприятиях, проходящих в городе, тоже о краеведческом материале, у них огромное количество было. И буквально каждый день они публиковали. Но вот они официально его закрыли, что с моей точки зрения было преждевременным. Потому что мне кажется, что приходит действительно пора длинных текстов. И вот его предвестниками лонгрида и подкасты, и сейчас мне кажется, что тексты снова к нам вернутся. У нас тоже был нормальный живой журнал несколько лет назад, сейчас он просто публикации книг. Вот. Теперь, что касается, вот для нас это новация. Вот обратите внимание, я тут вот даже вот сделала скриншот, там какая-то книжка у нас про учебник, по-моему, по зырянскому языку. Это из нашей электронной библиотеки, это как бы мы уже плавно сейчас перейдем ко второй части. Вот. Это, в принципе, достаточно распространенный. Я вам честно скажу, что я с одноклассниками дела до, наверное, начала этого года не имела никакого. Сейчас стала вот работать в «Одноклассниках» и поняла, что там действительно интересно, он организован, и там возможности есть. Я бы даже сказала, что по организации, чисто по
принципам работы. Он мне даже больше нравится, чем «Контакт», и уж, конечно, намного больше, чем Facebook, которого нельзя упоминать. То есть вот мы сейчас с ним начинаем, вот с этой сетью начинаем работать. В принципе, как бы дело продвигается, конечно, медленно, но тут нужно подумать, как это делать. А вот здесь я хочу вам показать под конец, коллеги, вот с моей точки зрения, это для нас, вот здесь нас нет, а мы должны быть. Вот у меня даже, когда я это безобразие увидела, было острое желание связаться с Манежем и сказать, что как бы вот так жить нельзя, давайте мы хоть вам поможем, бедные вы, бедные. Они сейчас активно продвигают, это наш Манеж петербургский, на Гвардейском бульваре Исаакиевской площади. Они активно продвигают, у них открылась огромная выставка «Зерцало», это провинциальный русский портрет. И вот они у себя в ВКонтакте активно его продвигают. Посмотрите, какое безобразие. Александра Николаевна, вы это видите? Да, что почитать по теме выставки. А дальше идет форменный черти что из букубантик, потому что там идет название и автор. Вот самое первое, если вот посмотреть на этого человечка вот с той стороны, это вообще-то монография, если я не ошибаюсь, двухтомная 48-го года, толстенная. А вот если посмотреть на нижний, там вот я для интереса некую Софью Егоровой, во-первых, переврано название, во-вторых, это статья на сайте Культурология.ру. То есть вот ты рекомендуешь, но ты, если рекомендуешь, ну ладно, библиографическое описание, но ты хоть, ну если это в электронном виде, ну хоть ссылку дай. Вот как, то есть что эти люди порекомендовали? Вот с нашей библиотечной точки зрения нам надо туда идти и как-то с ними взаимодействовать. Мне кажется, что мы им очень нужны, но они почему-то об этом не знают. Надо как-то им напомнить. Вот, то есть в принципе ниша для нас, я думаю, что сейчас есть. Потому что мы можем писать, нам есть что показать, нам есть что рассказать. Поэтому вот двигать культуру мы будем, я думаю, что гораздо интенсивнее, чем до сего момента. А вот это я хочу вам показать, что мы в результате, вот это те соцсети, которые у нас сейчас остались. Как вы понимаете, у нас нет теперь ни Фейсбука, ни Инстаграма. Звездочку ставим мысленно, мета, признанной экстремистской на территории Российской Федерации, хотя Инстаграм у нас был лучший библиотечный Инстаграм, это не шутка, вот среди российских библиотек. Значит, вот, собственно говоря, у нас был Инстаграм, Фейсбук, Твиттер и YouTube. Сейчас мы это все убрали с нашего сайта, потому что YouTube, он тоже, в общем-то, все время как бы что-то нехорошее делает. Мы постепенно переносим это на Рутуб, пока без результата. В общем, время такое, что многое можно начать с нуля. Это, с одной стороны, очень иногда тяжело, а с другой стороны, это возможности. То есть мы можем что-то развивать. Вот я бы вам действительно советовала все-таки обратить внимание на... У вас же только контакт, насколько я понимаю. Хороший контакт, но он один. Вот. Телеграм есть, а на странице на главной нет. Почему? Если у вас есть верифицированный аккаунт, я не имею в виду с галкой аккаунт верифицированный, то он должен быть на странице главной, если он легальный у вас, если вы не сами его придумали. Вот. Поэтому вот смотришь, у вас там только контакт и YouTube. Вот. У нас тоже есть YouTube, и там больше 4000 подписчиков, но он у нас сейчас как хранилище, то есть мы его не продвигаем. Вот, а размещая на главной странице сайта, мы продвигаем. Мы говорим, да, мы вот есть вот в этой вот соцсети. Так, ну ладно, коллеги, я думаю, что это вот так вот все-таки такая мелкая информация к размышлению. А мы с вами сейчас быстренько пробежимся по нашей электронной библиотеке именно с точки зрения контента, который вам может пригодиться.
Так, ну это буквально сделано на коленке. Это я вам просто хочу показать некоторые моменты. Искать, вы знаете, что наш электронный каталог, он организован как? Вы что-то ищете, а потом вы пользуетесь фасетами. Вот на нашем главном сайте вы можете или сразу пойти в коллекцию электронной библиотеки, или если вы ищете что-то конкретное и знаете, что вам нужна только электронная копия, вы хотите только доступ получить, я обычно сразу или ныряю в коллекцию что-то выбирать, или если что-то конкретное, я сразу галку переставляю в каталоге в электронной библиотеке, если я ищу что-то конкретное. Если мы выбрали с вами коллекции электронной библиотеки, пошли дальше. Значит, вот список коллекций. Они такими плашками выходят, и вот они все слева приведены. В принципе, теоретически, где угодно может быть материал краеведческий, в частности, в изографических материалах. То есть, если вы зайдете в любую коллекцию, в ней можно отдельно будет поискать. Но я вам покажу те вещи, которые обязательны к использованию. Это у нас раздел картографических материалов. Вот есть у нас такая вот штука, например, план города, в котором мы находимся. То есть это Усть-Сысольск. Это, если мне не изменяет память, 1839 года сборник планов. Это открытый доступ. Значит, в открытом доступе у нас почти все, если исполнилось 70 лет со дня смерти автора. Но бывают у нас чудеса всякие, когда у нас, например, автор родился в 1893 году, и вот сейчас мы с этим столкнемся. А мы не знаем, когда он умер, поэтому для нас 70 лет не прошло. Хотя очень, скорее всего, вероятно, что он умер уже давно. То есть у нас вообще как бы постепенно вот эта работа с авторами тоже происходит, с выяснениями, что и как. Вот у нас, это вот как раз книжка, про которую я сказала, она у нас, к сожалению, закрыта. «Очерки по истории Коми». Эта книга, так, сейчас мне делалось все в последнюю минуту, давайте вернемся к началу. Значит, давайте сразу пройдем по вот этому списку. Епархиальные ведомости. Значит, Республика Коми относится к Вологодской епархии тогдашней. Вологодские епархиальные ведомости, вообще у нас епархиальных ведомостей огромное количество, это самая крупная коллекция среди российских библиотек. У нас делается грандиозный проект, но тут я вам сразу хочу сказать облом, потому что вологодские епархиальные у нас пока не размещены. То есть ждите, они появятся, но они в данный момент у нас в электронной библиотеке отсутствуют. Ни одного номера вологодских епархиальных у нас в электронной библиотеке нет. Будут. Дальше идем по списку. Изографические материалы. Что они могут содержать? Они могут содержать у нас, допустим, изображения национальных всяких костюмов. Есть серии фотографий, которые делались по регионам. В отделе картографии, ну вот мы посмотрели, есть там вот материалы такие, как планы городов, планы губерний тоже будут. Материалы по истории России, вот в частности из них я сейчас вам покажу, национальные литературы и памятные книжки. О памятных книжках сегодня говорила уже Наталья Константиновна. Значит, это у нас карта. Значит, карты там есть. Это у нас очерки по истории Коми Зыряна Пермяков. К сожалению, эта книжка, сразу вам хочу сказать, она закрыта. Она закрыта, потому что с автором мы так и не разобрались. С нашей точки зрения она не поступила еще в общественное достояние. Но с этим я посмотрю. Значит, вот, например, такая штука. Материалы по районированию Северного края. Здесь специально вот мы сделали оглавление, и там есть Усть-Сысольск и уезд. Эта книга относится к коллекции материалов по истории России.
Конечно, хорошо бы было через интернет все это показывать, гораздо проще бы мне было. На пальцах. Значит, в материалах по истории России это коллекция, которую мы делали еще в 2011, по-моему, году для президентской библиотеки, потом мы ее пополняли. Что у нас вот из этой коллекции может вас заинтересовать? Там есть отдельные территории, там есть населенные места, это все под коллекцией. Там есть, например, празднование юбилея Романовых, тоже отдельной под коллекцией. Вот, в частности, вот такая книга там есть. Теперь вот здесь это у нас коллекция, которая называется «Национальная литература». Видите, здесь можно выбрать язык. Вот если мы выбираем язык, то мы получаем вот. И видите, по шифру, это у нас в отделе национальной литературы, там написано коми-з, если я не вижу отсюда коми-з. Видите? Вот, это значит комизырянский. То есть вот такая литература у нас есть. Вот так выходит вот эта книга. То есть можно постранично, можно скопировать постранично, можно скачать, если она в общественном достоянии. Вот. В принципе, довольно много их сделано. Так, памятные книжки. Вот памятные книжки Вологодской губернии, пожалуйста. Значит, в памятных книжках мы тоже ищем местный материал. Вот, например, книга за 1800, по-моему, 93-94 год. Видите, тут есть отдельно уезд с уездным городом Усть-Сысольском. Есть тут еще отдельные исторические, статистические данные в целом по губернии. Что я хочу на этом фоне сказать? Вот если вы ищете, допустим, старый уезд Усть-Сысольский или город Усть-Сысольск, вот я как практик вам посоветую искать так. Звездочка, Сысол, звездочка. Потому что мы все время забываем, что усечение можно ставить только в начале. А как каталог воспринимает этот дефис, мы не можем знать. Вот если вот вы так попробуете задать, потому что вот, например, книгу про русский север я нашла таким способом, потому что иногда идет поиск по полному тексту. Вот и мы получаем результат. Если вы не отметите, что вы ищете только в электронной библиотеке, то он будет им искать по электронному каталогу. Тогда придется в фасетах выбирать и ставить галку «электронные копии». Вот я предпочитаю искать сразу в электронных копиях, если они мне нужны, если мне не нужна живая книга, если я хочу работать удаленно. Вот. И имейте в виду, что там иногда в фасетах есть возможность отказаться, там есть, иногда она выходит графа, которая называется «защищена авторским правом». Вот можно отказаться от них сразу, потому что это то, что вы не увидите удаленно. Но это не факт, что из того, что у вас останутся, некоторые не откроются. По тому же признаку, потому что далеко не всегда, вот Александра Николаевна мне не даст соврать, у нас в электронной библиотеке все проиндексировано правильно. Вот. Иногда неправильно. Вот так, коллеги. Если бы у меня, что называется, было больше времени подготовить вам какие-то материалы, я бы вам больше показала. Но так как я вчера только узнала, что... В общем, задавайте любые вопросы, потому что ищут, конечно, лучше всего библиограф. Все? Да. Почему? Возможен. Там есть возможность искать по полному тексту. Там по умолчанию выходит, по умолчанию там стоит, вот когда вы расширенный поиск открываете, там стоит поиск кроме полного текста. Можно выбрать по полному тексту. Просто дело в том, что у нас так все чудесато, что иногда он ищет по полному тексту, когда тебе не надо. Вот это беда, когда он ищет по полному тексту, когда тебе не надо. Не всегда.
Не всегда. Там есть вот действительно ресурсы, по которым ищут полного текста. К сожалению, большинство из них авторефераты, но вот эта книжка, вот эта конкретная книжка, вот, естественно, памятную книжку я смотрела сама, потому что я знаю, какой губернатор. Но вот эту книжку он не должен был по описанию найти Усть-Сысольск, а он его нашел, наш каталог. То есть получается, что он по полному тексту его нашел. Нет, содержание у нас не расписано. У нас в основном это все не проаннотировано, и содержание, ну, скажем так, не распознано. И содержь у нас есть только в малом количестве случаев, и чаще всего они к электронной библиотеке не имеют отношения. Если он есть. Да. Вот у нас еще немножко неудачно. Вот когда коллекция, вот видите вот эти кнопочки, если вы открываете коллекцию с плашки, он вам предложит еще искать внутри коллекции. Вот никогда этим не пользуйтесь. Сразу переходите к расширенному поиску. Потому что он очень плохо ищет в этом поле. Он очень плохо ищет в этом поле. А если вы к расширенному, вы сразу можете выбрать поля, по которым вам искать. Вам потом меньше будет возни с фасетами. Вот. Потому что есть, конечно, кое-какие региональные газеты, но в основном, вот если касаемо вот этого региона, это будут газеты, конечно, на языках. В смысле, на языке коми. Вот. Но не все. Можно, конечно, уточнять. Вообще по газетам есть коллекция газет. И она даже у нас отдельно вынесена, поиск по газетам. Вот видите, там наверху на темно-синем газеты. Там есть календарь, но можно воспользоваться календарем, если вам нужна какая-то конкретная дата, а потом фасетами откинуть ненужное. Там будет много разных национальных языков, включая какой-нибудь сердало на чеченском. Вот, а потом вы откинете то, что вам не надо. Или наоборот увидите ваш язык. То есть, в принципе, вот этот вот материал, он может быть в любой коллекции. Иногда проще искать так, иногда проще искать так. Ну, конечно, надо бы вам обзор по коллекциям отдельным сделать какой-то был. Еще какие-нибудь вопросы, может, уже есть навскидку? Может, есть опыт? Может, я вам сразу объясню, что там произошло? Ну, в общем, короче говоря, будем продолжать. Это я вам только вкратце. И последнее выступление нашего сегодняшнего семинара у Натальи Константиновны Леликовой, заведующей отделом библиографии и краеведения Российской национальной библиотеки, создание библиографических записей на неопубликованные архивные документы. Вопросы по библиографическому описанию в целом. Все, запусти. Вот, запусти. Раз. Слышно, да? Итак, меня попросили сделать вот такой доклад «Создание библиографических записей на неопубликованные документы». Ну, понятно, что в крупных библиотеках, например, таких как Российская национальная или Российская государственная библиотека, неопубликованные документы хранятся в специальных структурных подразделениях. Это у нас отдел архивных документов, ОАД, так называемый, или отдел рукописей.
В библиотеках, в том числе и национальных библиотеках субъектов Российской Федерации, сейчас, как я понимаю, формируются коллекции неопубликованных документов, которые надо понимать, как описывать. Не хочет? Я его вниз головой держу. Извините. Угу. Ну, вот хорошо вам знакомые документы, да? Это руководство по краеведческой деятельности Центральной библиотеки субъекта и то же самое общедоступных публичных библиотек. Эти документы, которые были разработаны секцией краеведения в современных библиотеках, секцией РБА, и, соответственно, нашей группой рекомендательной краеведческой библиографии и библиотечного краеведения отдела библиографии краеведения РНБ. О чем говорится в этих документах? О них говорится, что в рамках краеведческой деятельности библиотеки должны собирать, обрабатывать и хранить неопубликованные краеведческие документы. Второе. Неопубликованные краеведческие документы, рукописи, фотографии, письма, воспоминания, дневники передаются в библиотеку на постоянное хранение частными лицами или учреждениями. Неопубликованные краеведческие документы принимаются на хранение, учитываются и хранятся в соответствии с правилами, установленными для архивных учреждений. Могу сразу сказать, что не только хранятся, учитываются, принимаются на хранение, учитываются и хранятся в соответствии с такими правилами, но и библиографическое описание таких документов также делается в соответствии с правилами для архивных учреждений. Сразу могу сказать, что ни в одном из ГОСТов на библиографическое описание, ни 7.1.2003, ни нынешний ГОСТ 7.0100/2018, никаких правил описания архивных неопубликованных документов нет. Единственный ГОСТ, в котором есть эти правила, это вот этот ГОСТ Р 705/2008, библиографическая ссылка, общие требования и правила составления. Это раздел 11, который называется «Особенности составления библиографических ссылок на архивные документы». И здесь говорится, что библиографические ссылки на архивные документы, то есть в данном случае ваши неопубликованные документы, позволяют определять местонахождение документа, хранящегося в определенном архивохранилище, личном архиве, музее, библиотеке, и таким образом идентифицировать его. Библиографическое описание неопубликованного документа состоит из двух основных частей. Данные, идентифицирующие сам документ, и поисковые данные, то есть где хранится документ. Данные, идентифицирующие документ, как я уже говорила, составляются по ГОСТам, регламентирующим создание библиографической записи. То есть это, какие элементы этой записи? Основные элементы – это заголовок и библиографическое описание. Ну, вы знаете, да, что заголовок в состав библиографического описания не входит, и он является элементом библиографической записи. Какие элементы мы приводим в библиографическом описании? Основное заглавие документа, сведения, относящиеся к заглавию, сведения об ответственности, вид документа и дата создания документа, если она есть или если мы ее можем установить. Поисковые данные документа. Название архива хранилища, то есть где хранится документ. Номер фонда, в случае необходимости название фонда. Номер описи, если фонд состоит из нескольких описей. Порядковый номер дела и количество листов в деле. Или местоположение описываемого объекта в архивном деле. Номера листов дела от до. Давайте посмотрим примеры. Значит, сначала название архива-хранилища. Как правило, архива-хранилище, чаще всего приводится в виде аббревиатуры. Например, ОР РНБ, отдел рукописей Российской национальной библиотеки. РО ИРЛИ, рукописный отдел Института русской литературы. Это не обязательно. Может приводиться название архива-хранилища и по-другому. Например,
архив кинофотодокументов. Мы приводим кинофотодокументов. Иногда, да, если у нас идет аббревиатурное название архива хранилища, например, НАРТ, а мы не понимаем, что это такое, значит, мы в скобочках даем расшифровку. Национальный архив Республики Татарстан. Или, как в этом случае, Арх-НБ Республики Беларусь. Но мне кажется, здесь понятно. Это архив Национальной библиотеки Республики Беларусь. Может быть и так. Личный архив семьи Ивановых. Но это в том случае, если этот архив хранится в семье Ивановых, а не в каком-либо государственном учреждении. В 2020 году были изданы приказом Росархива вот такие правила. Правила организации, хранения, комплектования, учета и использования документов архивного фонда. Здесь в нем в самом начале говорится, что эти правила разработаны на основе закона, федерального закона номер 125 ФЗ, и они распространяются на государственные муниципальные архивы, государственные муниципальные музеи и библиотеки. В этих правилах действительно четко говорится о том, как нужно хранить неопубликованные архивные документы, каковы режимы хранения, как их принимать, как их учитывать, какие есть особенности этих документов. Здесь говорится о том, что архивные документы в архиве систематизируются по исторически или логически сложившимся комплексам документов архивным фондом, объединенным архивным фондом и архивным коллекциям. То есть, если вы принимаете на хранение какой-то комплекс неопубликованных документов, то для начала вы должны сформировать фонд этих документов. Архивный фонд, дальше говорится, формируется из архивных документов, образовавшихся в процессе деятельности соответствующего государственного органа, органа местного самоуправления, организации, гражданина, семьи или рода. То есть, опять-таки повторяю, значит, вы принимаете неопубликованные документы и вы формируете фонд этих неопубликованных архивных документов. В целях рационального хранения допускается формирование объединенного архивного фонда из архивных документов, образовавшихся в процессе деятельности организации и действующих на определенной территории. Архивной коллекции из разрозненных архивных документов, объединенных по одному или нескольким признакам, тематическому, объектному, авторскому, хронологическому и другим. После того, как вы сформировали ваш фонд, вы должны, естественно, его описать. Общие требования к описанию архивных документов. О чем говорится в этих правилах? Пункт 41. Описание архивных документов проводится на уровнях. Архивный фонд, единицы хранения, единицы учета, которые являются обязательными. И, возможно, описание на других уровнях. Группа архивных фондов, группа единиц хранения, комплект, группа и так далее. И последний пункт, что описание архивных документов проводится на государственном языке Российской Федерации. Ну, видимо, в национальной республике это возможно на национальном языке республики. Давайте, здесь немножко непонятно, поэтому давайте опять вернемся к ГОСТу Р705-2008. Значит, что здесь говорится? Как мы описываем? Обозначение и номер фонда мы приводим после названия книга-хранилища. Посмотрим примеры. ОФХ архивных документов, старопечатных изданий и рукописей Национальной библиотеки Беларуси. Причем ОФХ – это основное фондохранилище. Фонд 08, значит, у него есть номер, архив Сокольчика. Или второй – ГПК. Мы не очень понимаем, что это такое ГПК, поэтому мы даем расшифровку. Государственный архив Пермского края, фонд З9, архивная коллекция фонодокументов краеведа Матвеева. Значит, мы привели название архива хранилища, мы привели номер фонда, мы привели название фонда. Внизу отдел рукописи Российской государственной библиотеки, фонд 578. Если мы не знаем, что это за фонд, значит, мы можем дать расшифровку фонда. Боднарский. Чтобы присвоить документу номер единицы хранения,
составляют опись фонда, то есть перечень всех дел, хранящихся в фонде. Если вы не составите опись фонда, вы не будете знать, какой номер вашего дела, которое вас интересует. Ну вот, например, тот номер, вот опись фонда, который мы уже видели. Государственный архив Пермского края – это архив Z9. Ну, как видите, здесь дается название дела, и в данном случае здесь годы. Но описи могут составляться и несколько по-другому. Ну, например, отдел архивных документов Российской национальной библиотеки, фонд 1, Императорская публичная библиотека, 1795-916 год. Сначала мы составляем справку о фонде, в котором говорится, или дело фонда, ее еще называют, когда формировался фонд, какие документы входят в его состав, сведения о фондообразователе, сведения о том, какие описи содержит фонд. Ну вот дело фонда или опись фонда из отдела архивных документов Российской национальной библиотеки. Этот фонд содержит 7 описей. Давайте посмотрим опись 1. Опять-таки, как вы видите, здесь у нас идет сначала справка об этой описи, то есть опять-таки дело фонда, и только потом у нас идет перечень дел, которые входят в эту опись, в этот фонд. Как видите, здесь у нас идет, кроме номера дела, у нас идет еще количество страниц в этом деле, и здесь есть, имеется или не имеется копия, и в каком она виде. О чем говорится в ГОСТе Р708? Что обозначают все элементы поисковых данных, принятые в конкретном архивохранилище. То есть, значит, ну, как я уже сказала, сначала название архивохранилища, номер и название фонда, части фонда, если это необходимо, например, номер описи, номер картона, если в архиве есть деление на картоны, годы, если они являются элементом поисковых данных. В качестве обозначения архивного фонда и описи порядкового дела единицы хранения зафиксировано в архивной описи используют сокращение F – это фонд, ОП – опись, Д – дело, ЕДХР или номер. Причем здесь мы используем то обозначение, которое принято в данном архивохранилище. Это может быть и дело, это может быть единица хранения, это может быть номер. Как в этом архивохранилище принято, так мы используем. Как вы придумайте для себя, вы, допустим, обозначаете словом «д» дело, значит, все дела будут обозначаться делом. Приводится общее количество листов, если дело описывается целиком. Или приводятся номера конкретных листов, если описываемый документ является частью дела. Если документ написан на листе и его обороте, используется обозначение «об». Ну, давайте посмотрим. Отдел рукописи РНБ, фонд 416, опись 1, единица хранения 70 листов. ОАД РНБ, фонд 1, опись 1, 1856 год, единица хранения 76 листов. В последнем случае мы описываем не дело целиком, а только документ, который хранится в деле и который размещается на листах 18-20. Обратите внимание, что между различными элементами мы ставим точки. Ну, так у нас принято в ГОСТе R705. Теперь давайте посмотрим, если нам нужно описать какое-то дело. Значит, как я вам уже сказала, мы приводим заголовок логинов, письма 9 Полторацкому такие-то годы, а дальше мы пишем, где находится это дело. В ГОСТе мы воспользовались разделительным знаком 2 косые черты, которые обозначают, где хранится данное дело. Ну, это не всегда, в некоторых случаях это вызывает, так сказать, нарекание, но тем не менее этот знак присутствует.
Мы его используем, и, в принципе, нам кажется, что это понятно. Давайте посмотрим второй пример. То же самое. Воспоминания Альпировича Михаила Савельевича, Государственный архив Пермского края, фонд такой-то, опись такая-то, единица хранения. Но поскольку это фонд фона, значит, нам нужно обозначить жанр данного документа, что это не грампластинка, а магнитная запись. Давайте посмотрим, что мы делаем в том случае, если, как я уже сказала, мы описываем не дело целиком, а конкретный документ, который хранится в деле. Ну вот, пожалуйста, посмотрите первый документ. Значит, это документ из отдела рукописи Российской государственной библиотеки. Мы пишем картон 41, дело такое-то и листы 18 оборот. Вот. Как мы описываем семейный альбом? Допустим, он хранится в архиве Национальной библиотеки Республики Коми. Да? Значит, мы делаем так. Семейный альбом такие-то годы. Арх НБ Республики Коми, то есть архив Национальной библиотеки Республики Коми. Если в каком-то другом отделе, значит, вместо архива вы можете обозначить, например, там, библиографический отдел или какой-то, где именно хранится. Вот. Фонд такой-то, единица хранения, 65 листов, такое-то количество фотографий. Вот. В тех случаях, когда мы описываем какой-то фрагмент, который не имеет заглавия, то мы должны заглавие документа поставить в квадратные скобки. Ну, мы это с вами знаем. Ну, например, мы описываем материалы по истории русской библиографии, рукописный отдел ИРЛИ, фонд такой-то, опись дела и обозначение, то, что мы с вами описываем, в квадратных скобках. В примечаниях могут быть приведены указания на подлинность документа, автографичность, автограф, язык, способ воспроизведения, сведения о поисковых возможностях внешнего вида документа, о публикациях документа. Примечания приводят после поисковых сведений о документе и отделяют точкой и тире. Ну, например, смотрите, мы описываем какой-то документ, он является копией, значит, мы пишем «копия». Если мы знаем, где хранится подлинник, мы можем написать «копия, подлинник там-то, там-то». Если документ был опубликован, то, соответственно, в примечаниях мы можем написать, где именно был опубликован данный документ. Ну, вот так. Теперь я вам сказала о том, что в каких-то случаях разделительным знаком две косые черты мы можем не пользоваться. В таком случае описание дела мы начинаем с названия архива хранилища, а название дела уже приводим как бы в области примечаний. Если у нас документы мы оцифровываем, вот. И мы должны привести сведения о цифровой копии документа. Но сразу могу сказать, что тут вы вступаете на очень скользкий путь авторского права. Вот. Вы должны четко понимать, если вы делаете электронную копию неопубликованных документов, вы должны понимать, на каких условиях эти документы переданы вам в библиотеку. Значит, заключен ли был с вами договор или какая-то договоренность есть? Имеете ли вы право выставить эти документы открыто на сайте? Либо только в стенах вашей библиотеки, либо вообще не имеете права их выставлять, и вы делаете цифровую копию только для того, чтобы эти документы сохранить. Значит, это зависит, опять-таки, я повторяю, от того, на каких условиях эти неопубликованные документы вам были переданы в библиотеку. Если мы описываем эту электронную копию, то здесь есть такой способ. Мы описываем обыкновенно, как я вам уже показывала, ну, например, вот Илья Александрович Шляпкин, да? Отдел рукописи РНБ, фонд такой-то, опись, дело, лист, фотография, а дальше электронная копия доступна, отдел рукописей, сайт, Российская национальная библиотека и электронный адрес. Если же вы описываете сразу электронный документ, ну тогда по принципам, которые вам рассказывала Александра Николаевна. Ну вот у меня все. Если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста.
Мгм. Вы знаете, я могу вам только сказать, ну, в зависимости от того, как вы оформляете эти отчеты, то есть вы должны их описать, да? Ну, наверное, точно так же, как мы, например, описываем с вами диссертации, да? То есть мы совершенно пишем, что отчет такой-то, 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 ну, а дальше, так же, как в диссертации, мы указываем количество листов, вот, и считаем это неопубликованным документом. Ну, по типу того, как вы описываете диссертации. Диссертация ведь тоже не опубликованные документы. Тем не менее, для них мы точно так же не создаем никаких фондохранилищ, мы их просто описываем в списке литературы по обычным правилам библиографического описания. Да, если вы выставляете его на сайт библиотеки, он становится опубликованным электронным документом. И тогда вы опять-таки, вот как я вам и говорила, уже смотрите, на каких условиях вы можете его выставить. То есть еще вопрос? Спасибо. Что же, уважаемые коллеги, на этом мы заканчиваем Дни Российской национальной библиотеки в Республике Коми в городе Сыктывкаре. Огромное вам спасибо за участие. Нам было очень приятно вас видеть у нас в гостях. До новых встреч в стенах Национальной библиотеки. Всех благ. Хороших вам выходных. Сейчас. Да, еще скажете, да? Еще слово хочет сказать исполняющая обязанности директора Национальной библиотеки Екатерина Леонидовна. Слово это громко сказано. Я хочу поблагодарить от лица слушателей, от лица виртуальных слушателей, которые тоже подключились и слушают, и от лица сотрудников Национальной библиотеки за прекрасные, удивительные, информативные доклады. Спасибо огромное. И хочу от нас, от всех, от Республики Коми вручить подарки и Российской национальной библиотеки в вашем лице.